Рада объявить первый доклад. Это доклад доктора исторических наук, заведующего отделом археологии Северо-Остинского института гуманитарных и социальных исследований Владикавказского научного центра Туалагова Алана Авшаровича, которому мы благодарны за то, что он сейчас расскажет нам доклад под названием «К истории происхождения осетинского фонда». Пожалуйста, Алан Авшарович. Добрый день, уважаемые участники фестиваля. Прежде всего, я приветствую тех, кто сегодня собрался здесь непосредственно, ну и, конечно, тех, кто может смотреть нас в онлайн-трансляции. Моя тема к истории происхождения осетинского фунга. Ну, кто живет в Осетии, тот прекрасно понимает, о чем пойдет речь. Это традиционный осетинский столик. Ну, на самом деле, под этим понятием фынг имеется в виду несколько разные предметы. Фынги были, которые использовались, фынги из жертвенники, на которых делались жертвоприношения. Обычно это достаточно крупные столы с прямоугольной столешницей на 3 или 4 ножках. Были фынги примерно такого же, большие прямоугольные фынги, которые использовались на массовых мероприятиях. Ну, конечно же, если спросить любого в Осетии, как он себе представляет фынг, то генеральная линия фынга – это небольшой столик с круглой столешницей на 3 ножках. Это вот такая генеральная линия. Что касается их изготовления, то мы знаем, что они в основном изготавливались из твердых пород дерева. Прежде всего, это карагач, дуб и ясень. Столики высотой были максимально 50-70 сантиметров. Ну и максимальный диаметр столешницы мог доходить до 90 сантиметров. Это очень, так скажем, большие столешницы. Если не получалось брать диаметр дерева, то нам известны образцы, когда столешница делалась из 2 частей. Ножки обычно крепятся ближе к центру столешницы с обратной стороны. Они могут иметь в разрезе круглую, прямоугольную форму, могут иметь резной какой-то украшающий их орнамент. Что касается роли самого фынга в традиционной осетинской жизни, то, конечно, многие авторы, которые знакомились с ним, они говорили, что это предмет, который занимает, по крайней мере, 2-е место по святости в любом осетинском доме после очага и на дочажной цепи. Он пользуется глубочайшим уважением в семье, ни один осетин не допустит оскорбления своего стола практически, это может кончиться и кровной местью. Осетинский столик использовался не только во время какой-то трапезы, он использовался в различных обрядах, очень важных, там зафиксировано, опять же, этнографически, еще в начале XIX века. Он служил как предмет заключения клятвенного союза ровесников перед походом, и в этом случае он получал название вацамонга, что очень значимо, это знаменитая нартовская чаша волшебная. Он использовался, например, в обряде, когда с новорожденным, когда семья по каким-то причинам опасалась смерти новорожденного, осуществлялся специальный обряд замены души ребенка на душу обычной черной курицы, когда вот через этот столик происходил этот обмен, то есть столик служил прямым, скажем так, ретранслятором из земной жизни в иной мир. Известен и специальный новогодний обряд посвящения, когда делался этот столик или он приобретался, и он посвящался покойному, кто умер в этой семье, и считалось, что этот стол теперь передается ему и навсегда является его владением, и все то, что будет посвящаться в этой жизни покойному, оно появляется на этом столе перед ним. Это вы найдете не только вот в обрядовой системе, если обратитесь к нартовскому эпосу, «Путешествие Сослана», он прекрасно, когда он едет в царство мертвых, он видит многие картины, либо поощрения, либо наказание за жизнь в этом мире, которую несут люди. И там же перед каждым покойным стоят фынги, которые им посвящены, на которых это все появляется. Единственное, там есть исключение, вот все несут наказание или поощрение за обычную свою жизнь, и только есть одна профессия, которая несет там наказание или поощрение в профессиональном смысле, это судьи. Считается, что если судьи на этом свете судили правильно, не брали взяток, и, так сказать, все делали по закону, по совести, то перед ними обычно стоят золотые или серебряные столы со всеми необходимыми яствами. Если же судьи были неправедными, судили не совсем, так сказать, правильно,
Перед ними стоят либо столы, сделанные из ольхи, ольха считался одним, так пренебрежительно к нему относились, дерево, пьют из ольховых стаканов, что вообще невозможно, из остины из ольхи никогда не делали стаканы, они горчат. Ну, или эти столы будут ледяные. Ну, я не знаю, каких столов там больше, золотых или ледяных, но это интересная вещь. Но на самом деле, если можно нам перейти к столам, еще раз повторю, да, обычно мы считаем, да, что столики – это вот классический вариант с круглой столешницей. На самом деле не так. Да, это такой генеральный вариант, но были вот и столики, я могу вам показать. Это столик, это Юго-Остинский музей. Это традиционный столик, да, он прямоугольный. Да. Видно? Это фонд Юго-Остинского музея, это традиционный столик, он прямоугольный, он тоже на трех ножках. Вот такие столики. Евгения Пчелина, одна из исследовательниц, которая очень много работала еще в 30-е годы на юге и на севере Осетии, она вообще отмечала, что в некоторых районах Южной Осетии, горных районах, круглые столики подавались только когда старший провозносил первую молитву Всевышнего, после чего столик круглый убирался и выставлялся вот именно такой столик. Но очень важно нам бывает посмотреть, как столик выглядит с обратной стороны. На удивление исследователи, которые обращались к изучению столиков, да, они вот просто общий вид, как он выглядит, для них считал это вполне достаточно. На самом деле, я думаю, что удастся продемонстрировать, что это не совсем так. Но вот с обратной стороны столик, это когда под каждую ножку делается свое основание, и ножка крепится там. Ну вот тот традиционный генеральный вид столика, который мы в себе представляем, это столик из сборов 1906 года. Он хранится в Российском этнографическом музее в Санкт-Петербурге. Вот обратите внимание, это простейшая форма стола, когда берется столешница, практически у нее нет бортика, сквозные отверстия, сквозь которые вставляются ножки. Если вы обратите внимание, они здесь расщеплены, окончания ножек, то есть когда он вставляется, расщеп сводится, оставляется, и получается более сильный упор. Вот следующий вариант, примерно вы увидите то же самое, это сквозное крепление ножек. Ножки обычно делаются, либо они широко разводятся, чтобы держалось хорошо, либо ножкам придается несколько искривленная вещь, чтобы опять была более опора. Вот внешне вам точно такой же считаете столик, но если вы обратитесь вниз, то вы увидите, что здесь сделано общее основание подножки. Она не сквозная, она проходит еще через дополнительное основание, что дает более крепкую вещь. Хочу обратить внимание, как неудивительно, но я тоже раньше читал по-другому, но в этнографической литературе говорится о том, что столики могли вырезаться как самими мужчинами в доме, делались они, пользовались популярностью столики, которые делали пастухи во время выпаса. У них было очень много времени, они поэтому делали очень много деревянной посуды. Но особой популярностью пользовались именно ремесленного производства столики, сделанные на токарном станке. Осетия вообще славилась токарным производством, были известнейшие мастера. И вот один такой мастер в день мог сделать до 7 столов. Но вот все путешественники отмечали к удивлению, что почему-то мастера, хотя и хорошо они стоили, они не стремятся делать их очень много. Все-таки это был достаточно престижный столик. Вот еще вам один вариант столика. Здесь уже более выраженный, если вы заметите, бортик. Более выраженный бортик. Если мы обратим внимание на обратную сторону, то здесь опять он продевается через сделанное основание, ножки укрепляются. Если обратите внимание, вот здесь сделано дополнительное отверстие, в которое вставлен колышек. То есть шпинек ножки, он имел уже отверстие, он еще дополнительно сбоку крепится шпиньком ножки. Я вам говорил, что в доме на самом деле был не только один стол, который стоял у очага. В каждом доме было несколько фынгов. Дело в том, что в остинской традиции нет традиции общесемейной трапезы, да, что собирались делать большие столы, поэтому за такой столик помещалось только от 1 до 3 человек. И поэтому, когда, например, в доме были гости, то каждому гостю выносился отдельно для него столик. Обычно он выносился уже накрытый. После того, когда мероприятие заканчивалось, такие столики либо
вбивались высоко в стене колышки, и столики переворачивались и хранились в таком виде, либо вот здесь вы видите отверстия. Во многих астинских столиках сделаны вот такие отверстия, на них петля, и на петле он также вешался на стену. Эти столики хранились всегда в подвешенном на стене виде. Вот мы его с вами хорошо сейчас видим, эту систему. Ну вот запомните систему крепления. Вот еще один действительно столик, это уже высокое и очень высокое, вы видите бортик, он еще отогнут наружу. То есть то, что мы представляем себе о столике, вариантов столиков было очень и очень много на самом деле. Вот он тоже с той же, обратно пришли, с той же стороны. Некоторые столики имели еще и дополнительные внутренние крепления, такие Т-образные крепления, которые соединяли ножки, чтобы ножки были еще более устойчивые. Ну, вот этот вариант классический, который выставлен в нашем музее. Вы знаете, что музей сейчас начал новую жизнь, это некоммерческое предприятие, поэтому, думаю, я могу, так сказать, популяризировать его. Если кто не был, обязательно посетите, огромное количество материалов. Вот еще один вариант, обратите внимание, когда вставляется четвертая, скажем так, ножка, которая, и от которой уже раскидываются крепления к трем другим. Да? Хотел бы, кстати говоря, здесь хорошо видно, что сделан из двух кусков. Это не единая столешница, она двойная столешница и соединена, но когда вы будете смотреть сверху, вы этого не увидите. Настолько высочайшее было мастерство столярного производства. Ну, этот столик, который я говорил в графике исполнен, это не осетинский столик, это аварский столик. Это примерно та же самая система растений. Тут даже по ножкам видно, что это не наш стол. А в центре стоит вот чаша, деревянная чаша, она выточена вместе со столешницей, едино выточена. Дело в том, что в музеях я не нашел таких образцов, но вот та же Евгения Георгиевна Пчелина и записи этнографические Инала Собиева дореволюционные, они отмечали, что есть такие варианты астинских столиков, когда в центре столешницы либо делается углубление для соли, либо столешница тоже точно так же вытачивается вместе с чашкой, деревянной чашкой посередине из единого куска дерева, либо эта чашка делается медной и прикручивается в центре. Ну, таких столиков тоже вот еще вам один из вариантов. Ну и, наконец, я думаю, шедевр, хранящийся в нашем музее, это столик из святилища Реком. Этот столик, который впервые был зафиксирован в 1903 году и в 1936 году, когда была полная реконструкция Рекома, проводились там раскопки. Те предметы, которые содержались в Рекоме, их несколько тысяч, они были переданы на хранение в музей. Здесь бы я хотел еще сказать, что у нас иногда не совсем точно понимают, что такое музей. Музей – это не только выставки. Основная функция любого музея – это хранение. Это хранение. Для чего она хранится? Да, для того же научного исследования, чтобы, может быть, спустя поколения появляются новые технологии исследования, появляются новые материалы из будущих раскопок, которые могут быть сравниваться, и чтобы исследователь мог обратиться к этим материалам. Вот обратите внимание на этот стол, это совершенно уже чаша. Это сейчас, но это, я повторяю еще, это из Сиастинского святилища Реком, вот такой финк, 903 год фиксация, 936 год. Он сделан непосредственно на станке, здесь очень хорошо видно следы от резцов круговые, выточено общее основание, и в нее вставляются ножки. И вот вы видите сбоку еще один штырек, которым пронзается эта ножка, которая специально подготовлена. Запомните эту систему, вот я вам еще покажу дальше. Вот это окончание ножки, специально выработанное, вырезанное окончание, которое вставляется. Вы знаете, на удивление, я когда его смотрел, мне показалось, что будет очень тяжело его вставлять. На удивление, в течение 2 секунд буквально, не надо приноровиться, просто вставляешь и замыкаешь. Но самое, что интересно, что эти ножки подвижные. Они подвижные. Они не фиксированы. Вот за счет этого колышка, то есть этот финк можно было установить практически на любой поверхности. На любой поверхности, хоть на покатой, ты можешь раздвинуть эту ножку и сделать. И вот эта уникальная система. Вот очень интересно, если на артовскому эпосу обратитесь, там столики сами бегают на своих ножках. Вот и действительно его когда поднимаешь, когда вот эти ножки начинают бегать, думаешь, не это ли система об этом рассказывает. Да? И вот астинское отношение к столу тоже, наверное, но мужчина это больше знает, что если во время мероприятия, когда надо вставать всем, да, то один человек обязательно остается сидеть за столом.
Чем это объясняется? Что стол может, что все встали, считают, что это неуважение к нему и может просто убежать. То есть это вот система, которая остается. Вот он стол с подвижными ножками, вот обратно. Он вырезан, вот этой вырезанной частью он ставится наружу, и спокойно они двигаются. Так что, если вы можете посмотреть, да, то на самом деле, вот эта генеральная круглая линия, на самом деле огромное разнообразие осетинских фынгов. Не меньшее разнообразие здесь и самим происхождением названия, над которым до сих пор нет общего, так сказать, решения. Ну, впервые попытался решить проблему происхождения названия фынг. Это Всеволод Федорович Миллер, вы знаете, которого мы по достоинству признаем основоположником научного осетиноведения. Он считал, что предложил, что остинская фынг или дегорская, да, финга, оно входит в круг вот этих индоевропейских слов. Это греческая пинакс, доска, и пинака, индийская дубина, то есть вот эта деревянная доска, что это вот из этого круга слов. После этого обратился к решению еще один известный иронист, германский иронист Хюбшман. Он посчитал, обнаружив, что греческая пинакс заимствована в некоторые кавказские языки, в грузинский, в армянский, в удинский в Дагестане, ну, в значении блюда, да, плоское блюдо, и он посчитал, что остинская фынг, скорее всего, это заимствование через грузинское посредничество. Такой был предложен вариант. Василий Иванович Абаев, вы знаете, человек, которым мы можем гордиться, его знаменитый памятник всему остинскому языку, это историко-этимологический словарь, тоже обращался к проблеме происхождения, и он допускал, что возможны два варианта происхождения остинского слова «фынг». Это еще в скифскую эпоху он говорил о греческом вот этом же «пинакс» – доска, либо контаминация с иранским словом, восстанавливаемым иранским скифским пинака в этом же значении. То есть два варианта может быть по его, либо свое из индоевропейского корня, либо все-таки это заимствование. Ну и последнее обращение – это двух исследовательниц, наш соотечественник Эдельман и Расторгуевой, которые посчитали, обратили на круг слов из иранских языков, которые обозначают стол, именно накрытый стол с открытыми яствами, и они реконструировали эту форму, что оно происходит от иранского хванака, что и обозначает накрытый стол или скатерть с кушаньями, и в конечном итоге восходит к индоевропейскому суат, сладкий или наслаждаться чем-либо. То есть вот большой вариант у нас, которых столов мы можем посмотреть, и такая же вариация происхождения самого названия. О чем она может говорить? Ну, я недаром вам еще почему показывал аварский столик, то вы тоже должны знать, что на самом деле подобных трехногих столов на том же Северном Кавказе, вот начиная от Дагестана и Аварии, мы пойдем Чечня, Ингушетия, Осетия, Балкария, Карачай, Кабарда, вплоть до Адыгеи, кстати говоря, на гербе Адыгейской республики там изображен как раз трехногий стол, который называется. То есть действительно на Северном Кавказе, по крайней мере, большое количество подобных типологических столов. И возникает вопрос, иногда вы можете находить в научной литературе, говорят, ну так, не решаясь говорить об истоках, говорят, ну это какой-то общегорский тип. Ну вот действительно столики внешне, по крайней мере, похожи. Не буду называть автора, но не так давно выходила работа в одной из северокавказских республик, в которых была представлена традиционная, так сказать, материальная культура народа своего. И там под видом столиков были взяты изображения осетинских столиков, которые публиковал еще Борис Колоев, и подписано, что это не они. Ну, я думаю, при всей близости на самом деле так делать невозможно. Ну, вот эта проблема происхождения столика, вот еще месяц не прошел, в конце октября проходили крупновские чтения по археологии Северного Кавказа, и вот один из докладов был как раз посвящен проблеме, возможной проблеме происхождения этих столиков. Вот вы видите остинские столики, вот как раз это Колоевские. Вот этот столик адыгский. С Дагестана аварский столик – это работа Албеговой и нашего коллеги Шайблекер, германская исследовательница. Вот они сделали такую совместную таблицу, они обратили внимание. Вот посмотрите, вот здесь изображение – это разверстка сосудов. Это сосуды, которые были найдены в погребениях еще
Армении и Грузии. Это конец третьего, начало второго тысячелетия. Вот они, эти изображения трехногих столов. Есть уже это вот находки столов, вот нижняя часть, если вы посмотрите, да? Это столы, которые тоже найдены на территории Грузии. Это курган 3 Ананури, это середина, вторая половина третьего тысячелетия до нашей эры. Дело в том, что вот эта курганная культура закавказская, которая нам известна, там есть связи с культурами, идущими с севера, Северного Кавказа, но для этого периода здесь таких столиков нет. И в то же время параллели этим столикам мы находим на Ближнем Востоке, это Месопотамия, да, то есть Месопотамия, знаете, да, где это? Двуречье, это, ну, современная Тигр и Ефрат, это Сирия, Ирак и немного захватывающая территорию Ирана и Турции. Вот там эти столики тоже очень хорошо известны, трехногие столики, они вот здесь представлены реконструкция. Вот это столик из Вавилона, это тоже вот Месопотамия столики. То есть типологически таких столов очень и очень много. Если мы будем говорить, вот Василий Иванович Абаев, когда обращался к этимологии, он обращался к сведениям источников, что такие столики есть у фракийцев. Такие же столики вы найдете у китайцев, тоже на трех ножках, съемные ножки, потом они в экспортном варианте появляются у кочевников, которые живут к северу. То есть вопрос типологии очень сложный. Мы это имеем, но это простейшие формы, которые у нас могут возникать на абсолютно разных территориях, у абсолютно разных народов, которые вполне и могли не входить в контакт друг с другом. Ну, как же нам решить эту систему? Да, все-таки были более близкие, так сказать, отношения, что, в конце концов, те же столики, северокавказские, астинские столики, это наш Северный Кавказ регион, и в первую очередь попытаться посмотреть на Северном Кавказе. Вот одним из прототипов считался бронзовый столик, который был найден в скифском кургане Нартан, 9-й курган, это 6-7 века до нашей эры, вот этот столик, если его видно, да? Бронзовый образец, многократно чиненный, но сказать о том, что это столик очень сложно, вы обратите внимание, даже ножки, они идут строго по периметру, на краях, да, не так, как делается на самом деле, когда мы имеем дело со столами. Но самое главное, был взят анализ металла, из которого сделан этот стол, и оказалось, что это металл не нашего региона, это импортный образец. То есть он не может иметь к этому отношения. Была еще одна попытка, совершенно недавно предпринятая, это на основании находок в нашем Бесланском могильнике, Аланская катакомба 3 века. Вот. Но это глиняная моделька, небольшая глиняная модель на трех ножках. Вы знаете, есть такой вариант был в древности в погребениях, когда мог посвящаться не сам предмет, а часть от предмета, либо его модель. И считалось, что на том свете она преобразуется уже в полноценный предмет, который посвящался. Но насколько он похож, если вы обратите внимание даже на соотношение параметров столов и вот этой и вот этого столика, то вряд ли все-таки это такой трипод, видимо, все-таки это какая-то керамическая миска. Но на самом деле выход, чтобы понять, с чем мы имеем дело, на самом деле у нас есть. Вот второй ряд, обратите внимание, почему я его оставляю, потому что, ну, конечно, те столики, которые мы находим или археология получает, они не в таком красивом виде, как может показаться, конечно, они достаточно фрагментированы, поэтому обычно мы прибегаем к реконструкции. Вот крайний столик, который вы видите, это столик был, все столики были найдены примерно в районе современных Кавказских минеральных вод. Это Аланский могильник, кольцо гора, это раскопки еще 80-х годов, это раскопки Якова Борисовича Березина, Сергея Николаевича Савенко в катакомбе. Катакомба, судя по всему, была ограблена, и когда выносилось, этот столик был просто перевернут и опрокинут на землю, он лежал вверх ножками, но, к сожалению, он был в таком состоянии, но, по крайней мере, удалось то, что зафиксировать непосредственно на месте. Это круглая столешница, это ножки насквозь продеваемые в этой столешнице, круглые ножки, да, то есть тот вот генеральный тип, о котором я говорил, он есть. Вот еще один тип, это Рим-гора тоже, я продолжу, это Римгорский могильник, вы видите, он даже по очертаниям хорошо видно, что он сделан, столешница в форме чаши, под каждую ножку сделано отдельное основание, и ножка продевается через основание. Да?
она продевается насквозь и через столешницу. Помните второй вариант, который я вам показывал, когда через основание, через столешницу насквозь. Если обратите внимание, здесь в разрезе показано, ножка тоже расщепленная, чтобы она более плотно примыкала. И еще один вариант – это уже хасаудский могильник, очень хорошо сохранившаяся столешница. И в Римгорском есть еще одна в виде формы чаш. То есть вы, как видите, в аланских погребениях тоже очень большое разнообразие этих же самых столов. Они примерно высотой 27-30 сантиметров, а столешница 38-40. Я долго думал, что мне напоминает эта цифра, потом вспомнил. Если вы возьмете остинские пироги, вы примерно войдете в этот же диаметр. Ну, исследователи считают, что пользовались старинной мерой длины локтя. Именно вот это была мера длины. Я не хочу сказать, что наши пироги вот зависят именно от этого диаметра, но вот какая-то зависимость именно в этой математическом числе есть. Это зарисовка непосредственно хасаудского столика, которая взята из отчета Рудича, который копал его. Я благодарен Сергею Николаевичу Савенко, который предоставил. Здесь вы хорошо тоже можете видеть. Столешница выточена вместе с основанием единым. Да? Вот оно основание. Здесь хорошо видно, что это ремесленное производство и вырезанные в этом основании вырезаны вот эти треугольные вставки для ножек. Напоминаю, да, та же самая схема, которая использовалась в Рекомовском. Абсолютно та же самая схема. И последняя – это находки, которые уже непосредственно происходят тоже с территории Северной Осетии. Это Даргавский, горного Даргавса, катакомбный могильник. Ну хорошо, Даргас должен быть известен, где город мертвых. То есть если вы перейдете на другую сторону реки и подъем в сторону Ламардона, Баухов, вот это все аланский могильник. Примерно с 7-12 веков, то есть это аланы, которые жили там, но на протяжении как минимум 600 лет. И вот в 2 катакомбах были обнаружены фрагменты фингов, причем один из фингов был не поставлен как стол, а он был разобран и поставлен на ребро и прислонен к стенке. То есть именно в том виде, в котором мы знаем, хранились столы в Осетинском. Вы обратите внимание, здесь остатки тоже сохранились. Это отверстия. Это вот те отверстия, через которые должна была продеваться петля, на которую они вешали. То есть та же самая система, вы ее можете наблюдать. Вот обратная сторона этого столика. Очень хорошо видно, что ремесленного производства. Приходилось встречать, я не стал брать вот эту семантику, когда начинают говорить, там, 3 ножки, 3 сферы мироздания, круг – это солнце, там, возьмите 3 ножки – это квадрат, треугольник, вписанный круг, квадрат. На самом деле вот только то, что подобные столы у абсолютно разных народов и абсолютно у разных культур, говорит о том, что выводить какую-то единую семантику будет очень сложно. Но даже то, что я назвал, просто это более специализированный разговор, здесь тоже много проблем. На самом деле вот эта принципиальная рельефность обратной стороны, как считают исследователи, которые говорят на практике, это чтобы рука не соскальзывала, когда вы вносите. В дом, он же накрытый, если обратите внимание, причем столик обычно на одной руке подается, если возьмете главную героиню Нартовскую, это Саша Тану, она на одной руке всегда заносит стол. Стол сразу накрыт, она должна, чтобы, не дай бог, рука не соскочила. И вот здесь вы прекрасно видите 3 по периметру поставленных вырезов, в которые вставляются ножки, еще один в центре. Это говорит о чем? То есть здесь была еще 4-я вставка, которая потом раскидывалась. Вы видите, что здесь небольшое углубление, оно не сделано до конца. Вот если бы его сделали до конца, то вы бы получили те варианты столиков с круглым общим основанием. Здесь оно не сделано, видимо, только по одной причине. Здесь вставляется еще центральное крепление. Ну и здесь вот это произошла выбоина. Здесь еще просверлено сбоку и вставлен штырь. То есть эти столики могли с подвижными ножками употребляться, выставляться в его, а могли еще и фиксироваться. Вот фрагмент этой ножки, она уже украшена орнаментом, который будет развит, уже вы увидите на стенской ножке, это простейший орнамент. И вот здесь вырезанная часть, о которой мы в дальнейшем мы ее увидим, что это такое. Еще один столик, вот здесь хорошо видно боковая в основании отверстие, через которое будет вставляться штырек.
Вот как он выглядит с той стороны. Вот здесь он в основании вставляется, да. И вот как выглядит сохранившаяся, слава богу, сохранилась ножка. Вот вырезанная пятка, в которой она вставляется в дверь, вот его изображение сбоку. Вот если вы сравните с рекомовским столиком, это абсолютно идентичная система. Вы знаете, вот можно говорить, особенно в последнее время увеличили споры о баланском наследии, языковом, материальном, духовном, культурном. Можно говорить о каких угодно, ставить какие угодно гипотезы, ставить какие угодно теории, но когда ты имеешь даже один маленький факт, он опровергает любую гипотезу. Мы можем говорить, что у нас не только общие формы столов, у нас системы креплений одни и те же. Вот между Даргавским столиком и Рекомовским столиком около 1000 лет. Но эта система сохраняется. И вот еще благодарность нашим музеям. Ну, если бы Рекомовский столик в 1936 году не был бы сдан в фонды музея, его бы просто уже не было. Его бы просто, вы знаете, судьбу Рекома, который горел и так далее, его бы просто не существовало. Но благодаря музею он сохранился. И вот 80 лет он ждал, чтобы появился его исторический напарник, его исторический прототип. Сегодня мы можем вполне четко и говорить при всех сложностях вопроса, осетинские фынги – это прямое продолжение аланских столиков. Мы практически находим не только общую типы этих столиков, мы находим общую систему, вплоть до микродеталей, которые сохраняются и повторяются в этих столах. Ну, и теперь, если мы будем возвращаться уже на этом уровне к происхождению названия фынга, то говорить о том, что это скифская эпоха, у нас не получится. Говорить о том, что это заимствование из греческого пинакс-доска, что подразумевает плоскую доску и подразумевает плоское блюдо, не приходится. Вы видите варианты этих столиков, это далеко не такие плоские столики, как они есть. Кстати говоря, я говорю, у многих народов есть, у греков тоже были, примерно с IV века появляются трехножные столики. Трапезы они называются. Да, отсюда устаревшая русская трапеза, трапезничать, сидеть за столиком. Если бы было это заимствование, то почему не происходит заимствование конкретного уже стола, почему происходит заимствование? Ну, единственное, это у нас на сегодня, видимо, все-таки остается тот вариант, который был предложен Эдельман и Расторгуевой, что это, собственно, иранское слово из того типа, которое обозначает накрытый стол. Кстати говоря, стол всегда должен быть накрыт, его выносят именно накрытым. Ну, вот такая система, и я хотел бы вам показать, уже заканчивая, несколько необычное. Кафарское городище, это снимок Кафярского городища, Карачаево-Черкесия. Вы знаете, там находился центр исторической Алании, недалеко от него находится Нижнеархызское городище, которое служило центром христианской метрополии, а само Кафарское городище считается резиденцией правителя Алании. Вот это примерно того же периода памятник. Мы знаем, что на Кафярском городище есть как христианские памятники, так абсолютно с ними спокойно сосуществует и, воспользуемся несколько ненаучным термином, языческие памятники, святилища. Вот перед одним из аланских святилищ того периода было выставлено два таких сооружения, два каменных столика жертвенника. Они уже не деревянные, они сделаны из камня и на 3 основаниях. Они стоят. Кстати говоря, в осетинской этнографии каменные жертвенники тоже зафиксированы. Вот вам еще один привет из древней истории. Еще раз повторяю, вот таким образом строится не только типологическая, но и генетическая линия. Спасибо за внимание. Спасибо, Алан Акшарич, за интересный доклад. Это наша история. Мы живем в этом во всем, поэтому нам это нужно знать. Это было очень интересно. Науки о Земле. Здесь доклад сделан в соавторстве. Представлять его будет Айвар Евдокимович, кандидат географических наук, заместитель директора по научной работе Северо-Кавказского научно-исследовательского института гуманитарных и социальных исследований горного и предгорного сельского хозяйства. Также он представляет Северо-Осетинский государственный университет. А с автором является также сотрудник Северо-Осетинского государственного университета Тевиева Диляра Иосифовна. Пожалуйста, Айвар Евдокимович.
презентацию сразу запустить. Ну, больше уже ничего не есть. Ну, вижу, не видно рабочим сторону. Ёлпарк, Айвара. Вот, наверное. Если это не старый. Так, поезда он немножко лучше. Демонстрацию экрана. Добрый день, уважаемые участники фестиваля. Надеюсь, что вы все сегодня пришли здоровыми, благополучными и также благополучно вернетесь там на свои рабочие места или домой. Я хочу выразить большую благодарность Российской медицинской академии за то, что пригласили сделать доклад. И, соответственно, выразить благодарность от имени Северокавказского негорного предгорного сельского хозяйства, а также обязательно Северо-Осетинского государственного университета за то, что приняли доклад с тем, чтобы мы его представили. Ну, сразу хочу сказать, что наука действительно это сфера необъятная. Иногда даже ученые говорят, что наука это то, чего нет. Да. И задача ученого состоит в том, чтобы найти то, чего нет. Еще хочу предварить свой доклад тем, что в этом году исполняется ровно 100 лет со дня открытия Николая Ивановича Вавилова, великого нашего генетика, селекционера, его знаменитый закон гомологических рядов. И именно на этом законе фактически сегодня держится мировая генетика. Ну, а все, что связано с вирусом и так далее и тому подобное, это все фактически на его плечах. А все, что технический прогресс сегодня придумал, все равно это есть продолжение того, что сделал Николай Иванович Вавилов. Ну, что, если кто-то не совсем в курсе, чтобы вы уже могли потом поподробнее обратиться к этому вопросу. И еще хочу припомнить, или вспомнить точнее, тоже великого нашего ученого, Журеса Ивановича Алферова, Нобелевского лауреата, физика. Вот. Ну, здесь Вера Сергеевна говорила, Тимли, да, интернет. А вот без открытий Журеса Ивановича Алферова у нас бы не работали ни сотовые телефоны, ни интернет, ни компьютер и так далее и тому подобное. Фактически все, что сегодня сделано, это технический физический принцип, открытый Журесом Ивановичем Алферовым. Это сотовые структуры, соответственно, телефоны сотовые, да, и так далее. Вот. Ну, а теперь к нашему докладу. Так, если Тема доклада – это Казбекско-Джумарайский геопарк. Это лаборатория под открытым небом. В чем суть? Работа ведется по выполнению гранта, выигранного на этот год у нас следующий в Русском географическом обществе. Есть соответствующий договор между Русским географическим обществом и Северо-Осетинским госуниверситетом, конкретный номер договора и так далее. Разработка концепции геопарка Казбекско-Джумарайский. На сегодняшний день, согласно документам ЮНЕСКО, глобальные геопарки – это единые унифицированные географические зоны, где объекты и ландшафты международного геологического значения управляются с помощью целостной концепции охраны, образования и устойчивого развития. Соответственно, программа международная
the International Geoscience and Geoparks Program. Ну, соответствующие аббревиатуры. Одновременно геопарки ЮНЕСКО – это модель сохранения мирового геологического, ну, я бы еще добавил, культурного наследия в составе глобальной сети геопарков, начиная с 2015 года. Состоялась тогда в этот год 38-я генеральная конференция ООН. После долгих переговоров страны-участники наконец-то согласились, и идея глобальных геопарков как бы была заново репрезентирована уже на глобальном международном уровне. И начиная с 2015 года этот процесс идет по нарастающей. Планируемый геопарк Казбек-Каджимарасский отвечает в полной мере всем топ-10 критериям приоритетных направлений деятельности и создания глобальных геопарков ЮНЕСКО. Что под этим имеется в виду? Это, вот они здесь, Top of 10 Focus Areas of UNESCO Global Geoparks. Это природные ресурсы, геологические опасности, изменение климата, образование, наука, культура, женщины, устойчивое развитие, знание местных коренных жителей, знаний исторически накопленных, и геоконсервация, то есть охрана геологических памятников, которые на территории горной части Эрсуаваня достаточно много. Соответственно, мировая карта ЮНЕСКО почти, на которой находится здесь территория Российской Федерации, почти белое пятно. На сегодняшний день официально в составе глобальной сети геопарков находится или принят с 2019 года геопарк Янган-Тау, Башкирия, Республика Башкирия. И еще 5 геопарков находятся на стадии, значит, согласно дорожной карте ЮНЕСКО, с тем, чтобы тоже войти в глобальную сеть геопарков. Но здесь на карте Российской Федерации основной геопарк – это вот Урал, Янган-Тау. Региональный статус получили геопарк Алтайский и геопарк Ундория в Ульяновской области. И на стадии планируемых и проектируемых геопарков это у нас геопарк Байкал, Иркутская область, геопарк Сары-Кум, Дагестан и, в конце концов, наш геопарк Казбек-Каджимарасский. То есть на всю огромную территорию Российской Федерации реально сегодня где-то планируется 6 геопарков, в том числе и геопарк Казбек-Каджимарасский на территории Северной Осетии. То есть мы как бы находимся в числе первых. Оп, перескочили. Границы будущего геопарка показаны здесь, на карте. Ну, карта немножко, конечно, ну, дальше мы увидим, что более четкое изображение. Это три ущелья: Генолдонская, Гизельдонская с запада на восток, Генолдонская в центре и Дарьяльское ущелье. Вся горная часть этих ущелий занимает территорию будущего геопарка. Ну, в трехмерном измерении вот такая картина. Здесь на территории геопарка представлены интенсивные научные исследования всех научно-исследовательских институтов Владикавказского научного центра. Они перечислены. Это и СОИКСИ, и Центр скифо-аланских исследований, Геофизический институт, который занимается землетрясениями, сейсмикой и тектоникой, как раз 10 топ областей геопарков геологической опасности. Это и Северокавказский НИИ горного предгорного сельского хозяйства, горное земледелие, животноводство и луговодство. Это и комплексный научный отдел, тоже завязанный на геологию. И, соответственно, вся эта территория интенсивно исследуется. Да? И как раз все вот эти направления фактически идеально подходят под требования или критерии создания геопарков. То есть Владикавказский научный центр в будущем может при выполнении дорожной карты, если мы войдем в состав глобальных парков, геопарков ЮНЕСКО при поддержке нашего правительства, то
научно-исследовательские учреждения, даже вузы смогут репрезентировать, презентовать свои научные исследования, показывать всем тем гостям, и в том числе зарубежным, которые будут приезжать. Здесь также особенность красная четырехугольная звездочка. Это пик географа 4 сентября и до этого 18 августа. Группа энтузиастов Всероссийского госуниверситета забрались на вот эту вершину 3266 метров и в честь 175-летия основания Русского географического общества, бывшее Русское императорское географическое общество, значит, вот эта вершина будет безымянно названа, значит, пиком географа. То есть это одна из тоже будет примечательных точек при посещении гостями территории геопарка. Ну, дальше идем по нашей дорожке. Территория геопарка Казбек-Каджимаральский обладает комплексом вот этих всех предпосылок. Это природные факторы, условия, можно долго перечислять, и геологические, ледниковые процессы, допустим, печально известная катастрофа Колпинского ледника, ну и многие другие объекты, в том числе историко-культурный, этнографический, этногенетический потенциал территории, он, можно сказать, бескрайний и охватывает историю этногенеза Астины и тех, не знаю, как правильно сказать, до аланских, да, жителей, вплоть от каменного века, кубанская знаменитая культура до сегодняшнего дня. Здесь и Даргавский, городок мертвых и так далее и тому подобное. Какие мы ожидаем эффекты от реализации концепции создания геопарка? Это имиджевое повышение положительного имиджа региона существования, это рост экономической привлекательности территории, это наращивание туристического потенциала. Социально-экономически это привлечение инвестиций, развитие экономической активности местного, в первую очередь, населения. Здесь на первом месте как раз-таки интересы именно местного населения, чтобы население совсем наши горы не покинуло. Вот проект зациклен или направлен именно вот социальный срез, социальная направленность этого проекта, именно интересы местного населения. Это и рост занятости, конечно, повышение благосостояния населения и экологический природоохранный аспект, потому что горы – это достаточно хрупкие экосистемы, к которым надо относиться, соответственно, бережно и с должным, так сказать, почтением. Ну, дальше будет показано. И научно-образовательный аспект ожидаемого эффекта от реализации проекта, это и образовательные программы, в том числе наши мероприятия здесь, это и развитие научных исследований, естественного, гуманитарного, социального, экономического блоков и так далее, и издательские материалы, которые пропагандируют и науку, и сам геопарк, и те достопримечательные места, которые имеются на территории будущего геопарка. Координатор исполнителей проекта. Ну, координатор, конечно, как выигравшая организация СОГУ имени Костафа Тагурова, но ВНС сотрудничает тесно с Всероссийским госуниверситетом. Заинтересованные исполнители проекта – это Всероссийский институт гуманитарных и социальных исследований имени Василия Ивановича Баева, это и правительство Алания, комитет по туризму, другие научные учреждения Владикавказского научного центра, это Центр скифо-аланских исследований, Геофизический институт, комплексный научный отдел, который тоже немалый процент исследований именно геология, сейсмика и тектоника, и Северокавказский НИИ горного предгорного сельского хозяйства. Поэтому заинтересованных организаций достаточно много. Но я бы еще здесь, вот мое упущение, наверное, добавил бы местное население, местная администрация. Ну, вот, видимо, в процессе изложения докладов часто вот приходят, да, вот,
Туда надо обязательно будет внести в эту схему местное население. Ну, наука и геопарк, то, что уже я как бы отметил. Единственное, еще добавить геофизический полигон, который сегодня создается на базе геофизического института, он предполагается международным. Соответственно, коллеги из других стран и так далее, приезжая сюда, уже будут находиться в ранге или в рамках под эгидой геопарка, под эгидой ЮНЕСКО. Это будет способствовать лучшей пропаганде, освещению достижений науки всех научно-исследовательских учреждений, как Владикавказского научного центра, так и в целом республики. Дальше можно перечислить основное содержание работ по созданию геопарка. Но это инвентаризация, верификация, валидизация объектов постадийно, как целостного геолого-культурного комплекса. Это самое главное, разработка схемы функционального зонирования геопарка с оригинальной картой-схемой в 3D формате и в GIS-среде. Согласно закону, федеральному закону Российской Федерации, вы знаете, есть такие формы охраны природы, как национальные парки, да, государственные заповедники, заказники и природные парки. Ну вот, видимо, назрела еще одна форма охраны природного и культурного наследия, как, допустим, национальных парков, это геопарки. И даже исходя из того, что если мы посмотрим на карту охраняемых природных территорий Эрсу-Алани, вы видите светло-зеленая штриховка, это национальный парк, да, Алания. Рядом примыкает Северо-Осинский государственный заповедник, чуть севернее, более широкий, это Цельский государственный заказник, к западу Турмонский заказник, там, где Ильхотово-Змейская, это Ильхотово-Николаевский заказник и Заманкурский заказник. Если мы посмотрим на горную часть, вы видите контуры, оранжевый знак вопроса. Да? Вот территория геопарка, вообще восточная часть горной зоны, охраняемыми природными территориями не охвачена. И как раз появляется идеальный вариант, именно территория геопарка Казбек-Каджимарайский, как раз охватить эти три ущелья с соответствующими вытекающими последствиями. Поэтому вот одна из мотивировок или идей, что именно здесь надо создавать геопарк, была именно вот такая картина. Вот. Потому что, в общем-то, желательно, конечно, всю горную зону охранять, не только какие-то отдельные, да, а вот геопарк в дальнейшем поможет нарастить инфраструктуру охраняемых природных территорий. Феодосская ущелье, Тарская котловина, но, видимо, там гуляет у нас идея, либо это можно создать в виде природных парков, либо что-то еще. Но в любом случае, тогда будет охвачена практически вся горная зона. Но пока, конечно, хотим завершить работу по созданию геопарка, а дальше уже как пойдет, мы постараемся уже эти идеи развить дальше. Ну, картина исчезла. Ну, на территории геопарка красная жирная линия, сосредоточено очень много объектов культурного, археологического, исторического, этногенетического значения. Они вам известны, начиная от артефактов кубанской культуры, Даргавский городок мертвых и так далее, и так далее. Это святилище Найфат. Ну, много, очень много. Аллах достаточно до меня много рассказал, и еще, наверное, могу много чего рассказать. Но в связи с регламентом, конечно, не будем затягивать. Да, все, вот, спасибо за внимание. Спасибо за внимание. Ну, если там
Вопросы, еще что-то? Да. Готов ответить. Есть вопросы? У меня есть такой вопрос, комментарий. Доклад действительно интересен тем, что он показывает, что оказывается нельзя республика и то, что Северо-Истинский университет стал драйвером, это очень интересно, для этого, что перспектива. Мы хотели, чтобы в следующем году такой доклад уже сделала та молодежь, которая работает на этой платформе для снова во всех Ну, по ходу дела студенты обязательно будут привлекаться. Когда пришло известие о том, что грант выигран, естественно, нужны исполнители. А кто? Если не геологи Владикавказского научного центра, ну, меня, так сказать, нашли, как я одновременно сотрудничаю с СОГУ, ну, и как совместитель преподаю на факультете геоэкологии и географии. Соответственно, вот такое тесное сотрудничество. И все, что здесь сказано, это все наши консолидированные. Еще надо назвать имя Чшива Владимира Таймуразовича, еще надо назвать имя Дробышева Валерия Николаевича. Вот наши близкие коллеги. Я бы еще дальше показал фотографии, как мы объездили горную зону. Да. Вот все мы там группа исполнителей, все учителя святилища Науфат и так далее. То есть работа ведется, да. Все, спасибо большое, спасибо. Извините, что если чуть задержал. Спасибо, Айвар Евдокимович, за доклад. Геопарк – это действительно перспективное направление в рамках сохранения историко-культурного и природного наследия Северной Осетии. Благодарим за доклад. Мы знаем, что вам нужно спешить, поэтому мы вас отпускаем. Следующий доклад нам представит, так сказать, хозяин этого университета, можно сказать, представитель хозяев. Это Хитагуров Суслан Казбекович, кандидат медицинских наук, доцент кафедры стоматологии СОГМА. И доклад называется «Современные аспекты использования аддитивных технологий в стоматологии». Пожалуйста. Хорошо, спасибо. Уважаемые участники фестиваля науки, поднимите, пожалуйста, руки. Здесь есть студенты, школьники. Ни одного школьника, плохо. Так, на наших олимпиадах, когда мы бываем где-то, выступаем, в Москву ездим, в другие города ездим. В этом году мы уже приняли участие в 2 заочных олимпиадах. На прошлой неделе заняли 3-е место в одной из таких заочных олимпиад. И на одной из таких олимпиад такое изречение увидел, был девиз олимпиады. Сегодня наука, завтра технология. Вот об этом поговорим. Об аддитивных технологиях в стоматологии. Эти технологии аддитивные, это то, что сейчас вокруг нас, то, что сейчас уже есть. Все вы знаете, что мы определенные периоды в жизни человечества наблюдали каменный век, железный век, бронзовый век и так далее. В настоящее время можно сказать, что мы живем в век кремния. Благодаря кремнию появились компьютеры, полупроводники, появилась возможность обрабатывать большие массивы данных, появились аддитивные технологии, которые без цифровой техники невозможны. Аддитивные технологии, они очень бурно в настоящее время развиваются. Они полезны всем. Археологам, геологам, медикам, инженерам, архитекторам, кому угодно.
Вот здесь на слайде вы можете эти области применения увидеть. Но я посвящаю эту тему применению этих технологий в сельской медицине. Основоположником аддитивных технологий был немецкий ученый Чарльз Халл. Вот этот товарищ, собственно, на слайде, напечатанное колесо, напечатанный вентилятор, собственно, напечатано из жидкого композита методом фотополимеризации. Это 80-е годы. То есть прошло примерно лет 40. Эти технологии теперь мы видим уже больше появляются, внедряются. Вот небольшая историческая справка. Начиная с 1984 года, какой путь прошли эти аддитивные технологии? Вначале была только стереолитография, потом появились 3D-принтеры, появилось селективное лазерное стыкание. В прошлом году российские ученые впервые напечатали щитовидную железу. Полностью щитовидную железу из клеток, которые были нанесены специальный гидрогель. Выросла полноценная щитовидная железа, но это не человеческая железа была, а, собственно, железа крысы. И она у другой крысы, которую присадили, полноценно функционировала. Причем напечатали российские ученые. К основным технологиям аддитивным относятся вот эти. То, что вы можете наблюдать на слайде, фотополимеризация, распыление материала, расплавление материала, спекание материала и так далее. Вот здесь небольшие примеры. Видим стереолитографию. При стереолитографии берется жидкий композит и полимеризуется лазером в абсолютно любую форму, потому что знаете, что лазер очень подвижный, подвижный объект и может изобразить абсолютно любое изображение, которое нам требуется в объеме фотокомпозита. Селективное лазерное спекание спекает порошки. Пластиковые порошки, металлические порошки, какие угодно порошки, которые можно расплавить и спечь. Мы в стоматологии пользуемся активно. Вот буквально вчера я такой напечатанный бюгельный протез посадил пациенту в полости рта. Напечатали, правда, не у нас, не в Осетии, напечатали в Ростове, где есть такой центр. Но такие каркасы, это просто какая-то сказка. Сажаешь, все, врачу что делать, даже непонятно. Послойное наложение материала. Это принтеры, так называемая FDM-технология, где берется пластик, этот пластик слоями наносится. Такой принтер можно пойти купить в магазине, любому из вас. Струйная технология, цифровая диодная печать. Самое интересное, вот в самом низу слайда, это пищевой принтер и биопринтер. То есть пищевой принтер, тот, который из определенных каких-то компонентов может создать какое-нибудь, не знаю, кулинарное блюдо. Такие принтеры тоже существуют. Вот здесь небольшие примеры, что с помощью этих технологий можно изобразить. Вот мы видим, например, здесь напечатанный дом, одноэтажный, напечатанный дом, трехэтажный. Оба дома напечатаны в России специальным строительным принтером, который загружается строительным материалом по специальным направляющим, двигается и слой за слоем печатает дом. Загрузили его, пришли, на следующий день принтер напечатан. 2 дня нужно, не больше. Вот здесь у нас какие-нибудь напечатанные, допустим, кружка разбилась. Можешь ее склеить, оцифровать любимую кружку и напечатать. Будет такой же формы любимая кружка. В данном случае, вот на верхнем углу слайда у меня изображен автомобиль, такой полуразобранный. Дело в том, что многие люксовые автомобили уже давным-давно, они не методом прессования делаются, а методом печати. С возможным бакадинским товарищем это очень удобно. У него свой эксклюзивный интерьер, который в цифровом виде сохранился, ручка сломалась, заказали, напечатали в эксклюзивную ручку, которую больше нигде нельзя сделать. Архитекторам макеты всевозможных зданий. Вот товарищи археологи выступали, берем тот же самый кувшин, оцифровываем, печатаем в пластмассу. Кувшин на витрину, оригинал куда-нибудь себе на хранилище, чтобы не разбился нечаянно. Напечатана гитара, напечатана шоколадка в форме сердечка, очень романтичное получается изделие. Напечатана обувь, напечатаны колечки, напечатано платье в конце концов. Его тоже вполне возможно напечатать, целиком из пластика. И здесь внизу напечатана ткань, в нижнем правом углу слайда. То есть образцы ткани, которые можно напечатать.
Какие этапы, собственно, производятся во время печати? Самое главное — создать цифровую модель. Цифровую модель можно создать чего угодно. Ландшафтный объект, археологический объект, какой-то археологический артефакт. В медицине скелет, череп, кости, в археологии, в архитектуре, вообще где угодно. Создали трехмерный объект методом сканирования. Этот объект надо перенести в специальный формат, который уже можно подвергнуть печати, так называемый G-код. То есть объемный объект, он делится на слои. Это аналогия, как мы колбасу режем ломтиками. Вот также объемный какой-то наш объект, он делится на определенные точные ломтики. Эти ломтики каждый печатается друг за другом, наслаиваются. После этого подготавливаем наш 3D-принтер, то ли это будет лазерное спекание, то ли там металл будет печататься, то ли там пластмасс будет печататься. Некоторые принтеры нужно подготовить, разогреть и так далее. После этого, собственно, идет уже печать самого объекта. Принтеры, они тоже разные, углубляться в это не будем, все-таки большинство здесь медики, а так подозреваю, вовсе не школьники, как мне сказали. И пример здесь того, что мы можем пойти и купить в магазине. Вот здесь, собственно, с сайтом видео. Даблинк принтер 18 тысяч стоит. В нем можно напечатать фигурку размером 110 сантиметров на 125 сантиметров. То есть камера печати определенная. Вот в верхнем углу у нас уже принтер какой-то чуть-чуть побольше, там 220 сантиметров у нас идет объем камеры. То есть уже практически формат листа А4. Такого размера можно печатать. Туда, в принципе, нижняя челюсть спокойно влезет. При сканировании можно использовать контактные сканеры и бесконтактные сканеры. Контактные сканеры, они требуют, чтобы объект положили на подставку, подставка крутится, с всех сторон объект сканируется. Получается объемное изображение объекта, как правило, для некрупных каких-то объектов. Если нам нужно отсканировать, допустим, скелет динозавра, уже его на подставку не поставишь. Здесь необходимо использовать бесконтактные ручные сканеры. Вот здесь на слайде изображен ручной сканер, бесконтактный. Хотите столик отсканируйте, хотите кувшин отсканируйте, хотите на самолете можете пролететь бесконтактным сканером над тем же самым заповедником, его объемное получить изображение. Потом напечатаем на столе макет. Вот заповедник, вот речка, вот гора, вот еще какая-нибудь развалина. В медицине что мы можем сделать? Ортопедические конструкции. Конечно, одно из самых главных назначений. Протезы, биопечать. Биопечать – это то, что в нашей стране развивается сейчас очень бурно, но это в Сибири. Доказательство того, что вся страна, это еще Москва, это еще не вся страна. Особенно для хирурга очень полезным может быть 3D-печать органа будущего. Вот здесь примеры. Вот у нас напечатан, допустим, позвоночник, части легких. Напечатали, хирург посмотрел, планирует операцию. Вот тут сосуд, тут легкая, я сделаю надрез здесь, я вот это уберу, это двину. Он уже потренировался, подготовился. На саму операцию ему будет легче и проще. Биосовместимые материалы, используемые для печати, в основном титан. Могут быть композиты, какие-то пластмассы, термопластические, но эти пластмассы все-таки не обладают такими свойствами по прочности, которые нам требуются. Поэтому титан – это самый лучший материал для селективного лазерного спекания. Здесь видите пример. Чат тазобедренной кости, чат нижней челюсти, какая-то травма с повреждением свода черепа. Пациент еще пока находится на операционном столе, крышку эту можно напечатать и в течение буквально часа установить. Понятно, что человек не может находиться длительное время с открытым головным мозгом. Что мы здесь видим? Замещающие кости. Вот, напечатанный коленный сустав, напечатанная лопатка, опять-таки то же самое. Селективное лазерное спекание и титан. И биопринтинг. Биопринтинг я вообще почитал, у меня, если честно, товарищи, ум за разум зашел. Уже сейчас научились ученые печатать хрящи, кожу, печень, по крайней мере, печеночную ткань и щитовидную железу. Но ни в одной стране мира пока нет законов, которые бы регулировали правила, как все это напечатано, можно человеку установить или нельзя установить. Но факт тот, что уже умеют они делать. Вот профессор Миронов, который занимается у нас в стране, и у нас есть такая в стране фирма 3D Bioprinting называется.
Они вот напечатали полноценное человеческое ухо на своем принтере. Немножко для медиков. Вы, наверное, помните, что у клеток есть такое свойство, как бы эффект самосборки. То есть мы взяли две клетки рядом, на питательную среду помещаем, они начинают размножаться, они как бы однородные клетки стремятся объединяться с однородными клетками. Биопринтинг происходит точно так же. Мне вначале было непонятно, что они там печатают, как они это делают. Вот напечатали, тут же установили, нет. На гидрогель производится печатный слой клеток, они на питательной среде выращиваются. Если необходимо, печатать еще второй слой клеток. Сколько слоев клеток необходимо, столько могут допечатать. Эти клетки не просто напечатались и склеили сразу же, нет. Они еще выращиваются как посев на питательной среде. Когда мы уже видим какой-то объем, видим в этом объеме, где-то нужно подправить, производится дополнительная печать. И я думаю, лет через 10, через 20 мы увидим, что это будет более широко применяться. А в стоматологии. Я уже сказал, можно печатать коронку, мостовидный протез, можно печатать модель и прототип. Прототип черепа, например. Имплантологи, челюстно-носовые хирурги, они используют достаточно широко. Преимущество печати в стоматологии заключается в чем? А в том, что у нас точность изготовления очень высокая. Поверьте, очень высокая. Мы каркасы просто напечатаны получаем, сажаем. Коррекции практически не требуется. А тут сравнительная таблица сравнительных параметров разных методов печати. Ну, если не углубляться, то наиболее перспективным является метод селективного лазерного спекания крайний столбец. Вот примеры. Стереотография, диодная печать и селективная лазерная печать. Напечатаны из титана конструкции. Мы видим здесь на одной подложке много напечатанных коронок. Не одна, не две, не три, а сразу много. Сотни за один проход. И более конкретно. Стоматологи могут напечатать съемный протез. У нас этого, к сожалению, в городе нет. Но, в принципе, на выставках я вообще вас призываю ездить на ваши профильные выставки. Мы со студентами едем, когда в Москву, то постоянно ходим на выставки. Они подходят, а что это, а что то? А говорю, это что? Это то, чем вы будете работать. Поэтому надо ездить на выставки. Лечебникам, педиатрам, стоматологам. Реально сказочные технологии. Печать хирургических шаблонов. Не только стоматологам, но, в общем, врачам, пластическим хирургам. Хирургический шаблон – это своеобразное как бы лекало, по которому проводят операцию, чтобы имплант установить в нужном направлении, чтобы надрез сделать правильным наклоном. Хирургический шаблон. Естественно, он моделируется в 3D-редакторе на компьютере, а потом уже изготавливается. Печать мостовидных протезов и коронок из композита. У нас в городе в 2 местах их печатают. Есть принтеры, есть сканеры, и техники этим занимаются. Минус. Эти коронки все-таки они композитные, поэтому не такие долговечные. Используются как временные. Печать ортодонтических элайнеров, заменена брекетом. То эти элайнеры, их делают целый пакет. И в каждом элайнере зуб, который необходимо передвинуть, печатается в немножко другом направлении. Тот брекеты ставить не надо. Надели капу, 2 недели поносили, поменяли, другую капу надели, 2 недели поносили, пока прикус не справится. Печать модели. Чаще всего стоматологи для печати, для изготовления модели используют гипс. Сейчас появилась возможность использовать печать. И модели можно напечатать. Проблема в том, что гипс, он дает усадку, а на печатной модели нет. Печать индивидуальных ложек для снятия оттисков. То есть обычно в магазинах мы видим 3 размера индивидуальных ложек. 1, 2, 3. Но пациента часть может быть и не 1, не 2, а что-то между ними. И оттиски снимать крайне сложно. Поэтому можно челюсть пациента сканировать и напечатать индивидуальную ложку. Естественно, качество лечения при этом повысится. Печать выжигаемых моделей. То есть замена воска вместо амбразировки из воска мы производим печать. Печать вот таких замешавших конструкций. К сожалению, конечно, в нашей жизни присутствуют травмы, аварии, автомобильные катастрофы, теракты.
Вот война недавно в Армении была, люди получают раны. Вот эти раны, травмы особенно впечатляют всегда. Вот этот. Это, кстати, фотографии сделаны на экскурсии на одном из наших российских заводов, фирмы «Конмет». У них есть соответствующее оборудование. Они при необходимости могут напечатать все, что угодно. Вот искусственная челюсть, искусственный сустав. Травма срединного участка челюсти. Человек не может в таком виде, конечно, ходить. Кость пересаживается слишком долго. Поэтому на более быстрый вариант лечения здесь будет печать вот такого замещающего протеза. Даже опоры для будущих конструкций изображены. И вот такой впечатляющий снимок. Понятно, что человек в таком виде по улицам города ходить просто не в состоянии. Поэтому в данном случае человеку напечатали такой временный протез. Операция экзентрации, когда у нас опухоль глаза, вместе с глазом, как видите, уходит еще много тканей. Поэтому такой способ быстро печати, хотя бы пластмассовой такой маски на время подготовки к серьезной пластике. Пациенту может очень сильно облегчить жизнь. И те, кто интересуется, можете достать ваши любимые смартфоны и вот эти адреса сбоку сфотографировать. И там сайт и для медиков, и не для медиков. Можно зайти, ознакомиться и понять, что это будущее, которое уже наступило. Это будущее, с которым будете работать вы, которые присутствуют здесь. Хотите вы, не хотите, будущее придет, заставит, возьмет вас за шкирку и скажет: а ты не занимался наукой? Спасибо. Может, вопросы будут? Аудитория такая целевая здесь, может, у ребят будут вопросы? Нету, да, вопросов? Я бы... Да, есть комментарий, пожалуйста. Человек пришел, все, кто хотя бы один раз делал доклад на научной конференции, прекрасно знаю, что если тебе после твоего доклада не было ни одного вопроса, ты сел молча, и следующий человек пошел, то есть какая-то недостаточность в твоем докладе, и что-то тебе как будто не хватает. То есть очень важно обратную связь почувствовать, даже если она молча существует у каждого в голове, но хочется, чтобы кто-то что-то все-таки сказал. Я скажу от себя, я была в трансе, можно сказать, Конечно, особенно этот год действительно нам показал, что мы зависим в первую очередь от науки. И благодаря тому, что есть наука, и что биомедицинская наука, она развивается семейными шагами, как только технологии информационные появились, стало возможно действительно намного больше, чем то, что мы имеем. То, что мы сейчас видели на экране, на слайде слышали. Через 50 лет это будет просто как обычная ситуация, и все. Нам это не будет казаться каким-то необычным. Вот, дети, которые сейчас допустим, 6 или 7 лет, они не понимают, как можно говорить раньше без смартфона, без гаджета, без ничего, вообще как раньше жить без всего этого. Да, мы, наверное, через какое-то время были наши младшие, будем смотреть на это наш мир уже совершенно другими глазами. Большое вам спасибо. Надеюсь, что ваши студенты активно послушали этот доклад и заинтересуются или уже заинтересованы этим всем. На самом деле, вот самое трудное, почему науку иногда не любят, потому что не понимают. А почему не понимают? Потому что кажется, что трудно. Потому что слишком уж много пластов надо понять, чтобы что-нибудь понять. Но вот если брать какие-то узкие, допустим, направления, потихонечку смотреть, что было интересно для себя лично, для жизни, да, то оказывается, что не такая трудная, оказывается, что живые люди там работают и сейчас, в этом, во всем, можно позвонить, спросить, на конференцию съездить, а сейчас вообще все что угодно посмотреть. И вот что-то должно зацепить, потому что на протяжении всей жизни все равно мы учимся. Все равно, как только человек остановился, ну, можно сказать, что постоянно.
Это мы всю жизнь будем учиться до последнего нашего вздоха. И учиться чему интересно, чему-то новому. Это наука, это блестящая возможность всегда быть молодым. Спасибо вам огромное за доклад. Спасибо еще раз, Аслан Казбекович, за доклад. Я бы хотела небольшой комментарий. Мне очень интересно и ярко в докладе вашем было показано, насколько вот некий симбиоз происходит. То есть мало того, что человек, студент выбирает направление исследований или просто направление медицина, вы ярко показали тот факт, что без знания современных технологий, без знания современных цифровых технологий, вероятно, успешность в медицинском направлении будет не столь явно достигнутой. Вот. А мы сейчас перейдем к следующему докладу. Дело в том, что, как уже говорилось, в 2020 год он объявлен годом физики в дирекции фестиваля науки, Всероссийского фестиваля науки. И следующий доклад как раз-таки представляет это направление исследований и делает его кандидат технических наук, ведущий научный сотрудник Геофизического института Владикавказского научного центра Кануков Александр Сергеевич. Доклад его называется «Геоинформационные технологии в геофизике». Пожалуйста. Добрый день, уважаемые участники конференции. Меня зовут Кануков Александр Сергеевич. Я представляю Геофизический институт, филиал Владикавказского научного центра Российской академии наук. Мой доклад посвящен использованию геоинформационных технологий в таком важном для нас направлении, особенно для нашей республики, как геофизика. Значит, все вы знаете, что мы живем в регионе с высокой степенью сейсмической опасности, с высоким уровнем сейсмической опасности. И в нашем институте под руководством нашего директора Владислава Борисовича Залишвили, доктора физмат-наук, профессора, были созданы карты сейсмической опасности территорий. И я хочу отметить, что наша республика является единственным регионом Российской Федерации, в котором созданы полный комплект карт сейсмического микрорайонирования для всех городов, и также карты детального сейсмического районирования. То есть больше ни одного региона с такой изученностью в России не представлено. И одна из наших задач была, помимо разработки непосредственно карт, создание системы по работе с этими картами. Мы изучали наличие готовых уже продуктов для доступа к данным о сейсмической опасности территории. И в то время, сейчас в данный момент это старый скриншот, который представлен на экране, в настоящее время этот сайт не функционирует. То есть на тот момент, когда мы этим начали заниматься, была представлена только вот одна информационная система, в которую планировалось внести данные о сейсмической опасности территории России. И в данной системе были внесены карты сейсмического микрорайонирования и ДСР, но они были представлены только как информация об их наличии. То есть к самой карте получить доступ было невозможно. И видно вот на экране, у нас звездочками были просто обозначены места для те территории, для которых были разработаны соответствующие карты. На следующем слайде представлены уже непосредственно разработанные карты детального сейсмического районирования для территории Республики Северная Осетия-Алания с разной степенью вероятности. То есть это вероятностные карты, которые нам показывают
что в данной территории может произойти землетрясение, с какой интенсивностью и с какой вероятностью превышения или не превышения за расчетный период. И на основе карты детального сейсмического районирования уже создавались карты всех городов. И кроме того, что мы создали карты для всех городов, еще также была создана карта сейсмического микрорайонирования для территории селения Чекала как административного центра Иравского района. На следующем слайде как раз представлена в качестве примера карта сейсмического микрорайонирования города Владикавказ. Если мы вернемся на несколько десятилетий назад, то работа с подобными картами осуществлялась следующим образом. То есть она у вас присутствовала в бумажном варианте, и если вам надо было что-то узнать, где находится тот или иной объект, то, соответственно, вам надо было на этом бумажном экземпляре искать интересующую вас информацию. Либо это могло быть вынесено отдельно в какие-то таблицы. То есть, естественно, это создавало большие неудобства, в случае, особенно если человек не знаком с территорией и пытался найти какую-то информацию. В настоящее время мы можем работать с картами как самый простой аналог, это перевести просто в цифровой вид этой карты и работать уже как с графическим файлом. И первым графическим файлом, точнее первым форматом графического файла, который появился, у нас был формат BMP. Этот формат, так как мы знаем, что любая информация, которая внесена в электронную вычислительную машину, она может быть представлена только в цифровом виде, то есть в виде набора отдельных точек. То есть мы не можем внести туда какое-то изображение, где была бы информация обо всем изображении полностью. Да? То есть, грубо говоря, если мы взяли, сняли кадр на пленку, то мы эту пленку теоретически можем как бы увеличивать и видеть изображение, которое там отпечатано. В случае же с цифровым изображением так сделать не получится, потому что у нас представлена фотография в виде набора пикселей. И что находится между этими пикселями, нам, естественно, неизвестно. И самым простым способом хранения таких файлов был как раз файл BMP, который сохранял информацию по отдельности о каждом пикселе. И если мы сравним, допустим, два файла, точнее два рисунка, которые представлены, просто черный квадрат и какой-то графический снимок, то эти два файла занимают в памяти абсолютно одно и то же объем памяти, потому что нет алгоритма, который бы позволял сохранить информацию по соседних пикселях, что они обладают теми же свойствами, что и каждый из них. Соответственно, следующим форматом, и который дал толчок уже развитию огромного количества других форматов, это появилось сжатие. Да, то есть, во-первых, мы можем получить сжатие с потерей качества и без потери качества. Например, предыдущий пример в виде черного квадрата мы можем сохранить точнее, с сжатием без потерь. Так как у нас просто черный квадрат, у нас все пиксели являются копиями друг друга. То есть нам достаточно сохранить всего информацию об одном пикселе и указать, что все пиксели представляют из себя этот единственный пиксель. Либо же мы можем сохранять информацию, точнее, взять 4 соседних пикселя, усреднить их и получить один, то есть сжать, грубо говоря, в 4 раза информацию. То есть комбинация различных методов позволяет получить определенную степень сжатия либо с потерями, либо без потерь. Второй пример, естественно, с потерями. И недостатком вообще этих файлов растровой графики является то, что мы не имеем возможности, опять же, увеличивать. То есть когда вы начинаете приближать какой-то фрагмент этого изображения, если он не обладает большим количеством пикселей, то вы, соответственно, будете терять информацию о том, что находится, опять же, между ними. Для этого был разработан векторный формат графики, который позволяет увеличивать изображение и при этом не терять в качестве. Но на самом деле это немножко утрировано, потому что в случае, если с растром мы сохраняем информацию попиксельно, то в случае с вектором информация сохраняется уже несколько иным способом. Например, если нам нужно сохранить какую-то линию, то, соответственно, мы можем просто указать координаты начала, координаты конца, толщину линии, цвет ее, и, в принципе, нам больше информации не нужна. Если же мы будем сохранять какой-то файл, который состоит из кривых, то, соответственно, любая кривая может быть разбита на n-ное количество элементарных частей, которые могут быть представлены элементом дуги. Да, и мы можем задать радиус, координаты начала, конца, и опять же у нас получится информация намного меньше, чем она была бы представлена в аналогичном файле формата JPEG. Но, опять же, это все получается, грубо говоря, интерполяция. То есть, если вы увеличиваете, вы как бы в качестве не теряете, но на самом деле новую информацию вы не получаете.
И в случае, если мы, допустим, работаем с вами в информационной системе, которая будет работать с картами цифровыми, то, соответственно, у вас будут возникать проблемы в случае, если вы будете использовать карту, которая обладает всей полной информацией, тогда она будет занимать необоснованно большой объем. И вы тогда сможете увеличивать и смотреть интересующую вас информацию. Либо, если это будет общая карта, то вы, соответственно, не получите те нужные части, которые вам нужны, если вы пытаетесь перейти к более высокому, более большому масштабу. Вот. В связи с этим, для того, чтобы работать корректно с картами, чтобы карта сама перестраивалась, да, то есть в зависимости от масштаба появлялись новые элементы, чтобы мы могли интерактивно работать с картой, нами была разработана структурно-функциональная модель СОГД. В этой системе на данном слайде представлена просто общая сама модель, а ее конкретная реализация, то есть те программные обеспечения, я про них скажу сейчас чуть позже. За основу разработки данной информационной системы мы выбрали бесплатное программное обеспечение с лицензией по типу open source, то есть это лицензия, которая предполагает доступ к файлам с открытым исходным кодом. То есть мы имеем возможность в данном случае, если нас какая-то определенная функция не устраивает, мы можем ее как-то подкорректировать, либо дописать свою собственную функцию. То есть это дает возможность не начинать какую-то разработку с абсолютного нуля, а уже воспользоваться готовыми решениями и просто их доработать под себя. Либо есть вторая возможность купить какое-то готовое коммерческое решение, которым, естественно, будет реализовано большинство функций, которые нам интересны, но тут будет вопрос уже стоимости этого продукта. И для примера, это на самом деле не последние суммы, потому что почему-то подобное программное обеспечение, цены на него предлагают только по запросу, мне не прислали еще ответ о текущей стоимости. Я так подозреваю, что, учитывая, что данные старые, я думаю, тут на 1,5-2 может эти суммы, для того, чтобы иметь представление о стоимости подобных продуктов. При этом, так как мы разрабатывали именно СОГД, то на тот момент лицензия конкретно на СОГД с гораздо меньшим функционалом составляла порядка 100-200 тысяч рублей на одного пользователя. Можно представить себе порядок цен уже. Вот, значит, здесь на следующем слайде уже представлена конкретная реализация с предложением, то есть каждый из этих отдельных структурных элементов можно заменить каким-то аналогом. Здесь мы просто предложили конкретные решения, которые я озвучил раньше, то есть те, которые удовлетворяли нашему требованию бесплатности и открытости исходного кода. Соответственно, здесь у нас для того, чтобы иметь возможность работать с базами данных, мы могли использовать, в принципе, любую СУБД для этих целей, например, SQL и тому подобное. Но так как специфика нашей работы заключается в том, что мы работаем с геоданными, то, соответственно, нам нужна геопривязка. То есть в связи с этим мы выбрали систему управления PostGIS, которая позволяет работать именно с пространственными базами данных. Причем это очень функциональный продукт, который позволяет проводить все мыслимые операции пространственные. То есть, допустим, если вы хотите создать какой-то свой собственный запрос, это довольно-таки просто пишется на языке, очень похожем на SQL, языке запросов, который мы можем задать, допустим, вот нас интересует в этом слое вот этот полигон, и мы хотим посчитать, сколько в этот полигон входит точек из другого слоя, например, удовлетворящих какому-то условию. То есть помимо того, что мы задаем какие-то определенные критерии для поиска, мы также еще задаем пространственные определения, где нам, в каком месте нам необходимо это посчитать. Далее есть система визуализации пространственных данных, тоже готовый продукт, который, опять же, дорабатывался просто. Это OpenLayers, который позволяет в браузере получить итоговую картинку. То есть как раз вы можете уже тогда, обращаясь к файлам, которые представлены на сервере, именно менять масштаб и получать информацию в том виде, в котором она вам нужна. В зависимости от масштаба, соответственно, если мы перейдем на уровень масштаба улицы, то вы увидите дома. Если вы вернетесь на масштаб 1 к 200 тысячам, например, то, соответственно, вы увидите, домов там уже представлено не будет, вы будете видеть города. И
Еще из таких основных структурных элементов, которые здесь есть, это сервис доступа к геоданным, геосерверу. То есть та же самая система, которую я вам показывал с сценами, ArcGIS, у нее есть собственный формат файлов, shape-файлов, в которых сохраняется информация. Да? То есть, допустим, там хранятся информация о полигонах, об их свойствах и тому подобное. И эти shape-файлы, то есть непосредственно, грубо говоря, это по сути является картой, мы можем с помощью геосервера также выводить на экран. То есть это конкретный сервис, который позволяет получить картинку по заданным критериям каким-то. При этом он может выдавать ее по двум протоколам VMS и VFS. Отличаются они как раз тем, о чем я говорил в начале. Либо будет картинка у вас итоговая растровая, либо итоговая векторная. То есть, например, если вы хотите создать какую-то, например, какую-то информационную систему, геоинформационную систему, для пользователя, который должен получить просто информацию о том, что здесь представлено, то вы тогда, соответственно, можете ему передавать данные по протоколу VMS, то есть в виде растра. То есть он получит просто картинку. Если же вы хотите наделить какими-то дополнительными полномочиями человека, чтобы он, допустим, мог менять эту карту и работать с ней в векторном формате, то, соответственно, вы можете предложить ему доступ по VFS протоколу. Причем эти протоколы, они поддерживаются огромным количеством сторонних сервисов. Для примера, вот вывод карты Семейского микрорайонирования Владикавказа и публичная кадастровая палата, которая как раз-таки один из способов к ней доступа как раз по этому протоколу. И мы, соответственно, можем обратиться и подключить такой же поток по тому же протоколу к нашей карте и посмотреть, как совмещаются кадастровые части с нашей. И как раз-таки это тоже один из плюсов, что используемое программное обеспечение, оно поддерживается большим количеством таких гигантов, так же как Google тоже поддерживал VMS и VFS. И даже вот у нас государственные структуры работали с этим форматом. И кроме того, есть возможность работать с базами данных. То есть у нас, допустим, в рамках международного научного проекта NATO Science for Peace, который проводился еще в 2004 году, тоже под руководством Владислава Борисовича, мы изучали сейсмический риск застройки по улице Куйбышева. Ну, улица была выбрана там, исходя из того, что она находится в зонах с различной сейсмической интенсивностью, и на ней представлены различного типа здания, начиная от типа А до типа Д, который монолитный. И типа А – это деревянный. То есть мы в эту систему смогли интегрировать эту базу данных, и, соответственно, мы можем уже с ней работать в нашей системе. То есть можно подключать, в принципе, любую информацию. И плюсом того данного подхода является, что мы можем, например, создавать такие функции, которые присущи некоторым коммерческим продуктам. Например, у вас, допустим, есть облако точек с какими-то свойствами. Да, то, к примеру, наш институт также занимается экологическими исследованиями. И, допустим, у вас есть информация о пробах почвы в разных местах. Да, и с помощью геоинформационного программного обеспечения вы можете построить карту, на которой будут представлены зоны с различным содержанием этих элементов. То есть уже не точки, это будет сделано с помощью инструмента интерполяции. То есть и вы уже получаете не набор точек, а конкретно готовую карту. Благодарю за внимание. Ладно, могу говорить, Александр, скажите, пожалуйста, вы сотрудничаете с нашей. Вообще эти карты и вообще эта система разрабатывалась для Министерства строительства, для того, чтобы они работали с этим. То есть это сотрудничество с ними? Скорее для них. Почему я говорю, у нас 5 представителей
находящихся на минимуме, и у нас сотрудники есть, сотрудники Аэроплана, которые занимаются докторами, и также интересует информатика, постигаем информатику, если вам интересно, эти русские с ним пообщаться, я думаю, хорошо, спасибо за приглашение. У меня встречное предложение. Сколько вся наука, скорее всего, необходима точно полезно делать какой-нибудь мониторинг, либо выяснить экскурсию, как раз это ваша аэроплан, чтобы ребята из руководства нашего наставника смотрели в реальном формате, какие есть программы, каким образом все это делать. Фактически, мониторинг – это такая площадка для обучения, формирования новых исследований. А чтобы эти новые исследования помнишь, Ярослав Александрович Сергеевич, но, конечно, он, конечно, расширит уровень популярного доклада, но все-таки там очень много научных идей, которые заложены в исследовании. Для того, чтобы понимать, что наука – это все-таки труд, да, вот у нас школьники, они в основном говорят, что все ясно, быстро, легко и так далее. Чтобы понять, каким образом это будет на самом деле, Спасибо. Благодарим Александра Сергеевича за доклад. Отмечу, что так как мы живем в регионе, который периодически трясет, так скажем, понимание того, как сейсмически устроена карта нашей республики, она, безусловно, очень важна даже для нас, простых обывателей, не связанных с данной наукой. Ну, а в продолжении рубрики «Физика и технологии будущего» я бы хотела объявить следующий доклад, который делает уже в рамках лектория уже студентов и исследователей, студент 3-го курса электромеханического факультета Северо-Кавказского горно-металлургического института Горного технического университета. Это Силаев Вадим Иванович. Доклад называется «Актуальные проблемы атомной энергетики в России и в мире». Можно, давайте, там просто я решил добавить. Добрый день, уважаемые участники конференции «Наука 0+». Тема моей работы «Актуальные проблемы атомной энергетики в России и в мире» является наиболее важной, потому что она затрагивает абсолютно всех нас в той или иной степени. Совершенно правильно отмечают многие специалисты, прежде всего МАГАТЭ,
что наше будущее зависит именно от атомной энергетики. Конечно же, многие могут возразить, что существуют возобновляемые источники энергии, так называемая зеленая энергетика. Но в данном докладе я объясню, причем используя данные, которые писают сами различные международные организации, о том, что далеко не так. Для полного понимания необходимо дать контекст, который мы осматриваем атомную энергетику. Как мы прекрасно знаем, атомная энергетика развивалась волнообразно. Максимальный ее период пришелся на 60-70-е годы 20 века. Далее, из-за различных аварий, прежде всего в США и в Советском Союзе, в США это Three Mile Islands и в Чернобыле, в СССР, развитие страшно замедлилось, как мы прекрасно понимаем. Главная проблема, которая существует в данном контексте, это негативная коннотация, которая существует в массовой культуре, в СМИ, прежде всего само отношение. Как только мы говорим атомная энергетика, это тут же авария, катастрофа и различные другие неприятные вещи. Однако, может переключить? Наверх. Однако, в современном мире у нас делается ставка на декарбонизацию экономики. Прежде всего, это уменьшение выброса парниковых газов, СО2. Достаточно актуальная тема, потому что ее популяризируют в массовой культуре. Как вы прекрасно видите, это иностранный доклад, прежде всего, выполненный Международной энергетической ассоциацией вместе с аналитическим агентством ИРЭН. Для понимания, это самые уважаемые, почитаемые в энергетической отрасли специалисты. На данном слайде вы можете видеть, что они нам планируют в будущем. Тут представлены различные периоды, различные сценарии. Как мы прекрасно видим, ресурсы ограничены, прежде всего газ, нефть, уголь. Уже сейчас под коронавирус случилась очень страшная вещь, которую многие не заметили. Это прежде всего рецессия мировой экономики. Нефтяной кризис – это не самое страшное, что у нас ожидает в ближайшие годы. Конечно, у нас достаточно много оптимистов, которые считают, что будущее у нас будет светлым. Но на самом деле нас ждет темная эпоха. Ну, немножко поговорим о приятном. Я недавно был в составе делегации Северной Осетии Алания на Смоленской атомной электростанции. Чем уникальна существующая данная электростанция? Она точная копия Чернобыля. На данной фотографии, слайде представлена фотография, где я нахожусь над самим атомным реактором. Если обратить внимание, у меня вот с левой стороны в районе сердца находится счетчик Гейгера. Ну, различные другие показатели. В данный момент там показывался, я проверял на протяжении всего своего нахождения на атомной электростанции в течение нескольких дней, всего лишь, внимание, думайте, над самим атомным реактором. 1/10 микрозиверта. Это над самим атомным реактором. То есть он полностью безопасен. Максимальное, то, что я получил дозу радиации, это было 3/10 микрозиверта, когда нам открыли ОЯТ, отработавшее ядерное топливо, которое остывает рядом с действующим реактором. Мы всего в делегации входило 5 человек, 2 студента Северо-Кавказского горно-металлургического института Калининградского университета и 3 человека из Северо-Кавказского горного государственного университета имени Константина Ивановича Катагорова. Всего 5 человек, как думаете? Допустим, из какой-то Рязани, не в обиду, пришло 12 человек, у нас 5. Тема атомной энергетики является для меня очень важной. В моей профессии на протяжении многих лет я публикую различные доклады, выступаю на международных инженерных чемпионатах именно с темой атомной энергетики. Вот основные мои достижения в этой области. Если обратить крайний правый угол, нижний, там у меня как раз было первое место, когда я рассказывал про наиболее, наверное, важные показатели развития человечества. Первый – универсальный энергетический показатель. Что он обозначает? Сколько энергии у нас есть в свободном доступе? Это, кажется, какая-то ерунда.
какой коэффициент, от чего он нужен, что он показывает. В данный момент мы живем на плодах достижений наших предков. У нас ИРО составляет 1,50. Мы можем себе позволить баловаться различными вещами. Зеленая энергетика, различные траты на артистов, на многие ненужные вещи. Но ИРО падает с каждым годом. Допустим, в этом году, как мы прекрасно знаем, нагрузка на электросети возросла в несколько раз. Из-за того, что масса потребителей находились по домам, и случилось некоторые аварии. Как вы думаете, где случились больше всего аварий на территории Российской Федерации? В каких именно областях? Как вы думаете? Ну, видим, мало кто интересуется энергетикой. У нас вышли большинство из строя тех, кто участвовал, прежде всего, в возобновляемых источниках энергии. Это ветрогенераторы, солнечные панели и биодизель. То есть они показывают свою крайнюю ненадежность. У нас поэтому просела генерация энергии на целых 3,2%. Это затронуло прежде всего Калининградскую область и центральный регион, где у нас было наиболее распространено. На данном слайде представлена полная аналитика существующего положения. Сколько мы вырабатываем, что нас будет ждать в ближайшее время и как это отражается на всем остальном мире. Потому что проблемы, существующие в России, они не только в России, они во всем мире. Самое удивительное то, что мир тратит свои ресурсы не туда, куда нужно. Обращает внимание на такие ненужные вещи, как, например, глобальное изменение климата. Казалось бы, какая-то ерунда. Сейчас нам говорят, что экономика у нас отравляет природу. На самом же деле природа саморегулируется. Атомная энергетика позволяет нам преодолеть очень многие катастрофы, которые нас ждут. Как отмечают исследователи ИРЭНа, нас ждет постепенный откат в прошлое. В ближайшие 200 лет, если мы не сможем сделать очень важную вещь, о которой я скажу позже, мы опустимся до уровня 1900 года и по населению, и по уровню развития, потому что у нас не будет хватать ресурсов, прежде всего энергетических. В данный момент это показаны различные их прогнозы. Рекомендую обратить внимание на верхний правый угол. Вот что нас ждет. Если вот эта тоненькая оранжевая линия, это то, что нам потребуется в теории для поддержания текущего состояния. То есть, ну, возьмем 2019 год за ноль. Но вы же видите, что нас ждет резкое падение. И там говорится прежде всего про различные отрасли экономики. В первую очередь будет страдать медицина, как ни странно. Если войти в нижний левый угол, это затраты, которые требуются с учетом инфляции. В начале, вот на всю перестройку экономики, требовалось 95 триллионов долларов. Но сейчас, уже с учетом всего этого кризиса и пандемии, 130 триллионов долларов. Это не российские доклады, это все международные. В российских еще слишком много оптимизма. Прежде всего, следует поблагодарить Росатом в том плане, что он пытается исправить текущую ситуацию в массовой культуре, то, что у нас случилось. Из-за того, что у нас многие эксперты не пытаются защищать атомную энергетику. У нас пока идет ставка на возобновляемые источники энергии, и Росатом показывает, что можно прекрасно интегрировать и атомные технологии, и возобновляемые источники энергии. Например, на международном чемпионате КСМ уже поднималась тема слияния атомной энергетики, гидроэнергетики и возобновляемых источников энергии для полной безопасности путем внедрения современных технологий. Это индустрия 5.0. Конечно, мы еще не дошли до 4, но 5 именно это подразумевает. Прежде всего, что я хотел сказать чуть ранее. Что мы должны создать, чтобы уцелеть в эпоху глобальных кризисов? Это закрытый ядерный топливный цикл. Но чтобы исправить текущее состояние и выполнить все необходимые, мы должны преодолеть очень многие проблемы в плане развития и технологий, и самого понимания. Например, необходимо разработать и освоить несколько важнейших процессов. Переработка отработавшего ядерного топлива.
Различное получение МОКС топлива, ТВЭЛов, ТВС. Необходимо повысить обработку технологий, связанных с искусственным интеллектом. Я неоднократно поднимал в своих статьях, что будущее стоит в взаимодействии искусственного интеллекта с человеком. Это означает, что нужно ему все передать полностью. Это будет катастрофа. Человек должен контролировать все и до. Об этом, кстати, нам говорил лично инженер, вернее, главный инженер Смоленской атомной электростанции. Как вообще в идеале должно все это выглядеть? Вот так должно в теории все выглядеть. То есть нет никаких отходов. Например, в России ежегодно появляется 5 миллионов тонн отходов радиоактивного назначения. Перерабатывается из них 3. У нас уже накоплено на ближайшие 234 года, по последним исследованиям, отходов, которые можно спокойно переработать при желании. А вот это то, что, скажем так, очень оптимистично звучит из уст наших ученых. Как вы видите, это исчерпание традиционных генетических ресурсов. Что стоит поднимать под удвоенными ресурсами? Это то, что требуется для выполнения всех обязательств государств в течение периода с 2010 по 2090 год. Прошу обратить внимание именно на уголь, нефть, газ. Уран в этом плане там рассчитывается только современные, известные нам запасы. Но об этом следует еще больше добавить. По оценке Минприроды России, всего 7% на наши залежи урана являются рентабельными. Последние бары, последний килограмм, последний кубометр газа, нефти и угля будет не тогда, когда там будет всего лишь один, когда это будет невыгодно для экономики. Вот, например, чтобы создать, например, какую-то 3D-печать, как правильно говорили представитель СОДМА, требуется колоссальное количество энергии. Но вопрос. Куда вы направите энергию? На поддержание, например, обычных больниц, на создание каких-то инновационных предприятий. Может быть, ответить для себя самостоятельно. Это тяжелый выбор, уж поверьте. Вот так выглядит прогноз на ближайшие годы в течение этого века. Как мы видим, что проектные мощности и проектный срок эксплуатации закончатся уже в ближайшие 20 лет. За эти 20 лет нам нужно решить множество задач, как по созданию закрытого ядерного топливного цикла, так и при преодолении различных других проблем. Пандемия – это не самое страшное, потому что у нас еще есть все ресурсы, как энергетические, так и, скажем так, научные, которые позволяют решить такие проблемы. Но когда не будет энергии в достатке, сможем мы их решить? Вот что отвечает на данный вопрос наши ученые. Рекомендую обратить внимание на 2 нижних слоя. Вот график. Инерционный сценарий на тепловых реакторах. Они нам обещают катастрофу, иными словами, если мы не предпримем срочных мер. Какие это вообще меры? Следует понимать, что чтобы добыть энергию, например, для угольной станции, где имеется именно уголь, было рассчитано, что погибает 342 человека. На газовых станциях 85, при учете полной цепочки технологической. На гидростанциях 85 человек, а на атомных всего 8. Это с учетом всех возможных катастроф. Современные станции, которые атомно строятся в Российской Федерации, всего их 11. Это 38 блоков. Они относятся к поколению 3++. То есть это самое безопасное место в России, иными словами. Я не за это говорю, потому что современные требования безопасности после 2011 года, Фукусимы, были настолько ужесточены, что они выдержат буквально все. Например, я всегда буду ссылаться на Смоленскую атомную электростанцию, потому что там было достаточно много времени, и нам сказали очень много интересных вещей. Прежде всего, да, и вот сейчас как раз. Вот достоинства и проблемы, которые существуют на данный момент. Всего на 2019 год атомная энергетика выработала 10,2%. Много ли это и мало?
смотря в какой именно стране. Например, во Франции вырабатывается 78% всей энергии на атомных электростанциях. В России этот показатель, как и в США, 19%. Мощность каждого года повышается, потому что Российская Федерация приняла стратегию энергетической стратегии 2035, в которой говорится, что энергетика атомная является основой безопасности Российской Федерации. И что хотел сказать в заключение. Я провел небольшое исследование, ссылаясь на ВЦИОМ, как вообще относятся люди к атомной энергетике. Можете обратить внимание, поверьте, такого вы не найдете. Тут рассмотрены различные решения и проблемы, которые необходимо преодолеть. Спасибо за внимание. Да. На 200 тысяч. Прежде всего это связано с тем, что у нас идет самое главное, это экономическое обоснование. Например, вот Печерно-Смоленской атомной электростанции нам сказали, что для переработки требуется в 2 раза больше, чем при обычной добыче урана, естественным способом. То есть сейчас нет такой жесткой необходимости добывать такое. И еще что мешает. Это, прежде всего, негативное использование энергетики. Потому что, например, к нам, как вы могли видеть из СМИ, завезли хвосты ядер из Германии. Но нам сказали, что Россия превращается в свалку атомных отходов, катастрофу, мы все умрем. На самом же деле это ценнейшее топливо, потому что мы не тратим лишних ресурсов. Как вы знаете, у нас появились впервые реакторы на быстрых нейтронах, которые спокойно перерабатывают данные хвосты в полноценное топливо. Причем, если взять за условно 100% радиоактивности естественный фон, то после того, как мы используем их, он понижается до 1%. У нас нет такого количества реакторов на быстрых нейтронах. Вообще всей энергетики. Прежде всего, это внедрение искусственного интеллекта на более высоком уровне. Например, как мы прекрасно знаем, сейчас идет ставка на цифровизацию экономики. Нужно ее проводить скорейшим образом, потому что именно совместное использование гидроэнергетики, атомной, тепловой, возобновляемой, с учетом скорейшей обработки данных, потому что сейчас появляются технологии Big Data, искусственного интеллекта, интернета вещей и многих других вещей, они требуют колоссального объема, во-первых, данных и скорости их обработки. Человек буквально, мне просто рассказывал главный инженер, чтобы обосновать после использования атомной электростанции в Смоленской, требуется 3 тонны, скажем так, бумаги написанной. Это бюрократия прежде всего. Это она является одной из главных проблем. Об этом я говорил, кстати, в докладе. Обратите внимание. Студентов-исследователей, и Владимир Иванович рассказывал наши территории. И вот очень интересно посмотреть, сначала нашей конференции, да, он приходит к студентам, доктор Маму может на каких-то вещах. Теперь будет все просто. А вот наши студенты, которые сейчас учат
говорит о том, что проблемы понятные, и пока решать в общем, деньги в первую очередь с помощью исследований. Насколько я понимаю, вы в этом направлении собираетесь заниматься на исследовании. Мне просто конкретный вопрос. А кто является вашим научным руководителем в этом направлении? Какие научные школы, если у нас атомная энергетика, ядерная сила, на мой взгляд, типичный случай. У нас нет атомных станций и так далее, и для того, чтобы брать, скажем, материалы для исследований, брать СМИ, здесь планируется развивать. Вот, хотелось бы понять, как научная школа, насколько она перспективна именно здесь, работает в формате открытой науки, Спасибо за вопрос. Прежде всего, мой научный руководитель по этой области, вот мой заведующий кафедрой, Клюев Роман Владимирович. Вот он нас вдохновил, вот меня и моего одногруппника на продолжение вот, исследований в области ядерной энергетики. Что касается перспектив развития вот, атомной отрасли на территории СКФО, то у нас очень большие перспективы. Прежде всего, я поставил свои задачи вот, в своей научной деятельности. Обратите внимание нашего региона, что мы все-таки не сельскохозяйственная республика, мы всегда были промышленно развиты. И вот если мы сможем построить, в ближайшем будущем, я уверен, мы сможем построить атомную электростанцию, мы получим необходимые нам энергетические мощности. Для чего вообще нужна атомная электростанция? Прежде всего, для нашей промышленности, потому что себестоимость 1 киловатта-часа для промышленности Смоленской атомной электростанции составляла всего лишь 63 копейки. Вдумайтесь. Мы платим 5 рублей, промышленность может получить, если использовать только атомную электростанцию, за 63 копейки киловатт-час энергии. Вполне перспективно. Следующий вопрос. Будет ли возможно построить школу вот, изучения атомных вот, исследований, вот, значит, Республики университета Алания? Не только сможем, но это наше будущее. Потому что мы не будем являться транспортным тупиком. У нас, например, и так, насколько я прекрасно знаю, готовятся проекты по реализации путь север-юг вместе с Азербайджаном. У нас планируется провести несколько важнейших железнодорожных магистралей. И через нашу республику я вот тоже пытаюсь их работать, внимание, чтобы они тоже пропустили, выполнили план Советского Союза от вроде бы 1978 года по прокладке дороги через Южную Осетию, Армению, Азербайджан, Грузию. И для этого требуется как раз вот эти энергетические мощности. Вот текущее состояние, ну, у нас печально в плане энергетики. Перспективы интеграции в российские школы научные занимаются, и какого корпоратива вы входите с вашим. Ну, скажем так, мы никуда не входим, мы участвуем в различных мероприятиях, которые устраивает Росатом. И я очень благодарен вот низким предприятиям вот, в энергетической сфере, потому что мы с ними сталкиваемся с их заданиями на инженерных чемпионатах международного уровня. Вот решаем, какие у них есть задания, то есть кейсы. Вот Росатом как раз обращает внимание вот на такие вещи, как и ПАО Росгидро, вот наше тоже местное отделение, мы там тоже были с нашим научным руководителем. Гидроэнергетика также является перспективной для Северной Осетии Алании. Ну, также не забывать про атомную. Все-таки для строительства гидроэлектростанции требуется много времени. Там есть свои минусы, прежде всего это связано с затоплением некоторых территорий. А атомная вполне может обеспечить нас всем. Спасибо большое. Вам спасибо за возможность выступить на такой прекрасной площадке. Еще раз спасибо, Вадим Иванович, за доклад. Будем надеяться, что ни одна из представленных проблем не останется без внимания, и все-таки наше будущее будет не столь мрачным, как было сказано в докладе. Все-таки надеемся на светлое будущее. Для этого мы занимаемся наукой, для этого мы популяризируем науку. И будем надеяться, повторюсь, на светлое будущее.
А поскольку мы находимся в стенах Северо-Остинской государственной медицинской академии, мы не могли обойтись одним докладом, связанным с медициной. Вот. Поэтому следующий доклад как раз-таки представляет рубрику «Медицина, биология и науки о Земле». Его сделают два докладчика. Это студенты Горского государственного аграрного университета, студентки третьего курса. Это Качмазова Милена Юрьевна и Козырева Радима Казбековна. Доклад называется «Биотехнологии как наука будущего». Пожалуйста. Добрый день, уважаемые присутствующие. Вашему вниманию будет представлен доклад на тему «Биотехнология. Наука будущего». В 21 веке биология выступает лидером естествознания. Это обусловлено прежде всего возрастанием ее практических возможностей, ее программирующей ролью в аграрной, медицинской, экологической и других сферах деятельности, способностью решать важнейшие проблемы жизнедеятельности человека. Одной из важнейших форм связи современной биологии с практикой являются биотехнологии. Биотехнологии – это технологические процессы, реализуемые с использованием биологических систем, живых компонентов и живых организмов и компонентов живой клетки. Другими словами, биотехнологии связаны с тем, что возникло биогенным путем. Биотехнологии основаны на последних достижениях многих отраслей современных наук – биофизики, биохимии, вирусологии, микробиологии, молекулярной биологии и многих других. Современная биотехнология основана главным образом на культивировании микроорганизмов, животных и растительных клеток, а также методов генной инженерии. Основными направлениями развития современной биотехнологий являются медицинские, экологические и агробиотехнологии. Биотехнология на сегодня одна из развиваемых наук в результате успехов и быстрого прогресса исследований в области молекулярной биологии, основополагающими из которых были расшифровка генетического кода, расшифровка структуры ДНК, изменение ее функций, сохранение и передача наследственной информации, а также способности ДНК организовываться в гены. Получение рекомбинантных плазмидов, разработка технологий рекомбинантных ДНК, получение трансгенных животных и растений. Структура современной биотехнологии. Современная биотехнология включает ряд высоких технологий, которые базируются на последних достижениях многих ведущих наук. Используются биологические системы всех уровней от молекулярно-генетического до биосферного. При этом создаются принципиально новые биологические системы, которые не встречаются в природе. Современная биотехнология призвана решить следующие задачи. Промышленное производство продуктов питания, в первую очередь белков и незаменимых аминокислот. Повышение плодородия почв, получение биологически активных веществ для нужд сельского хозяйства. Производство лекарственных препаратов и биологически активных веществ, повышающих качество жизни людей. Использование биологических систем для производства и обработки промышленного сырья. Производство дешевых и эффективных энергоносителей. Использование биологических систем для утилизации отходов различного характера, биологической чистки сточных вод. Микробиологический синтез. Микробиологическим синтезом называется синтез самых разнообразных веществ с помощью микроорганизмов. Становление современного микробиологического синтеза связано с открытием антибиотиков и разработкой способов их промышленного производства с помощью актиномицетов и грибов. В настоящее время микроорганизмы используются в различных высоких технологиях. Обычно микробиологический синтез проводят по следующей технологии. Чистые культуры микроорганизмов предварительно размножают на питательной среде. Затем их вносят в специальные емкости ферментаторы с подготовленным и простерилизованным сырьем. Ферментация протекает при определенных условиях, определенной кислотности, аэробных или анаэробных условиях. Она длится обычно 5-6 дней. Затем наступает период очистки. Геноинженерия. Геноинженерия представляет собой совокупность методов, позволяющих создавать синтетические системы на молекулярно-биологическом уровне.
Генная инженерия дает возможность конструировать функционально активные структуры в форме рекомбинантных ДНК вне биологических систем, а затем вводить их в клетки. Методы генной инженерии основаны на получении фрагментов исходной ДНК и их модификации. Практические достижения современной генной инженерии заключаются в следующем. Созданы банки генов, представляющие собой коллекции клонов бактерий. Каждый из этих клонов содержит фрагменты ДНК определенного организма. На основе трансформированных штаммов вирусов, бактерий и дрожжей осуществляется промышленное производство инсулина, интерферона-гормональных препаратов. На стадии испытаний находится производство белков, позволяющих сохранить спортивность крови при гемофилии и других лекарственных препаратах. Созданы трансгены высшие организмы, в клетках которых успешно функционируют гены совершенно других организмов. Разработаны методы клонирования строго определенных участков ДНК, например, метод полимеразной цепной реакции. ПЦР-технологии применяются для идентификации определенных нуклеотидных последовательностей, что используется при ранней диагностике некоторых заболеваний, например, для выявления носителей ВИЧ-инфекций. Также разработаны методы редактирования генома. Это вид геноинженерии, при котором ДНК вставляется, удаляется, модифицируется или заменяется в геноме живого организма. Потенциал этой технологии в будущем может включать в себя улучшение человеческого зрения, обоняния, изменение определенных особенностей физического тела, а также лечение неизлечимых в настоящее время заболеваний и расстройств. Инженерия пищевых продуктов. Передовая часть этого сектора ставит перед собой амбициозную задачу – замена мясной и молочной промышленности путем создания продуктов питания с использованием передовых технологий. Это нужно для снижения колоссального ущерба окружающей среде, например, от ведения сельского хозяйства, выбросов углерода, чрезмерного потребления воды. Эта индустрия действительно использует методы генной модификации выращивания мяса в лабораторных условиях из клеток. Биологическая чистка сточных вод. Биотехнологии выступают одним из важнейших факторов решения экологических проблем. Они применяются для уничтожения загрязнений окружающей среды, например, очистка воды или очистка от нефтяных загрязнений, для восстановления разрушенных биоценозов, восстановления популяции исчезающих видов, а также акклиматизации растений и животных на новых местах обитания. Микроорганизмы в сочетании с химическими методами используются для биологической очистки сточных вод. Для разложения искусственных органических веществ используют бактерии, полученные путем генной модификации искусственного мутагенеза. Производство биотоплива. К биологическому топливу относятся углеводороды и спирты, полученные путем переработки различных органических отходов с помощью микроорганизмов. Например, отходы крахмального, сахарного производства, текстильной, деревообрабатывающей промышленности служат сырьем для производства спирта и биогаза, дешевого топлива для автомобильных двигателей или других силовых устройств. Отметим, что спирты и биогаз являются экологически чистым видом топлива, так как при их сжигании образуются полностью окисленные соединения. Синтетическое топливо обладает хорошими экологическими показателями. При его сгорании не образуется вредных веществ, оно нейтрально относительно СО2. По причине больших энергозатрат и сложности технологических процессов синтетическое топливо на сегодняшний день весьма дорого. Трансгенные растения. Трансгенными растениями называются те виды растений, в которых успешно функционирует ген или гены, пересаженные из других видов животных или растений. Делается это для того, чтобы растение-реципиент получило новые, удобные для человека свойства, например, повышенную устойчивость к вирусам, гербицидам и болезням растений. Пищевые продукты, полученные из таких геноизмененных культур, лучше выглядят, имеют улучшенные вкусовые качества и дольше хранятся. Также часто такие растения дают более богатый и стабильный урожай, чем их природные аналоги. В последние десятилетия ученые строят неутешительные прогнозы относительно быстрорастущего потребления сельскохозяйственных продуктов на фоне снижения площади посевных земель. Решение данной проблемы возможно с помощью технологий получения трансгенных растений и животных, направленных на эффективную защиту сельскохозяйственных культур и увеличение урожайности. Получение трансгенных растений на данный момент является одним из перспективных и наиболее развивающихся направлений агропроизводства. Создание трансгенных растений в настоящее время развивается по следующим направлениям. Получение сортов сельскохозяйственных культур с более высокой урожайностью. Культур, дающих более одного урожая в год. Создание сортов, токсичных для некоторых видов вредителей. Создание культур, устойчивых к неблагоприятным условиям. Создание сортов, способных синтезировать некоторые белки животного происхождения.
Таким образом, создание трансгенных растений позволяет решить целый комплекс проблем на как агротехнических и продовольственных, так и технологических, фармацевтических и других. Кроме того, уходят в небытие пестициды и другие виды ядохимикатов, которые нарушали естественный баланс в локальных экосистемах и наносили невосполнимый ущерб окружающей среде. Трансгенные животные. С помощью генной инженерии делается попытка повысить продуктивность сельскохозяйственных животных, вырастить особо крупных животных с помощью пересадки им гена человека или других животных. Целью создания так называемых трансгенных животных может быть также получение других полезных для человека свойств у животных. Однако уже к настоящему моменту стало очевидно, что манипуляции с генами сулят необратимые последствия для человечества и приносят значительные страдания животным, которые являются основным объектом научных исследований. Особо актуальным является создание животных, способных продуцировать несвойственные белки. Так, например, сообщалось о разработках, направленных на получение свиней, способных продуцировать человеческий интерферон, потребность в котором в современной медицине достаточно велика. Создание трансгенных животных может способствовать решению многих проблем, с которыми человечество сталкивается на всем протяжении своей истории. Это прежде всего продовольственная проблема и проблема создания лекарственных препаратов и их получения в достаточном количестве. Таким образом, биотехнология будущего обещает постоянно усовершенствоваться, планируя активно создавать новые пути создания новых существ. Кроме этого, исследователи верят, что в будущем биотехнологии помогут людям вырабатывать такие сочетания элементов, которые бы могли обеспечить их необходимыми ценными свойствами. Только благодаря постоянным усилиям и научным исследованиям современный мир научится манипулировать генетическими структурами на молекулярном уровне. На сегодняшний день происходит поистине биологическая революция, которая открывает неограниченные возможности в технологическом прогрессировании. Спасибо за внимание. Конечно, у нас исследовательские лаборатории на факультете. Там различные проекты создания растений трансгенных особо актуально, и все дипломники занимаются этими проектами. Мы же рассказывали про очистку сточных вод. Мы произвели новые штаммы, совершенно новые запатентованные штаммы, которые разлагают соединения, которые в природе разложить невозможно. То есть, простыми словами, микроорганизмы, которые пожирают мусор. Правда, интересная область, но вы построили, монотонно рассказываете, что вы меняете, и вот не совсем главное. Наверное, я права, да, Андрей, что я так комментирую? Очень классно, что да. Штрихи, наверное. Мы хотели как-то популяризировать биотехнологии, так как очень мало людей понятия не имеют вообще, что это. Да, как-то. Поэтому так. Спасибо, думаю, заинтересовать получится. Спасибо. Комментарий, да? Поскольку вы только начинаете науки, у меня опять-таки вопрос, кто ваш класс, Наш декан Алан Макарович Хозиев, он направление у него дрожжи и деструкторы микроорганизмов, как вот микроорганизмы, которые пожирают мусор, и завкафедрой Цукиев Борис Георгиевич, всем известный. Ну, вот хотелось бы, что вам говорил, интересует всегда, особенно сейчас, всегда интересует все-таки, а что сделать в этом? Это очень красиво. То есть можно, конечно, если у нас как-то 40 минут, скажем, да, то первые 10 минут потратить на все глобальные проблемы, которые в большой проблеме изучаются, исследуются различными научными школами. Поскольку у нас время ограничено, нам будущее есть. Значит, почему
С одной стороны, хорошо, что есть школьные конференции, потому что после участия в этих конференциях постепенно школьники начинают понимать, как надо докладываться на таких форумах. Почему они плохие? Потому что может сложиться иллюзия в школе, что вот и ученые тоже так готовятся к своим докладам, как мы маленькие школьники и так далее, тоже все так дальше. На самом деле, я не знаю, но смысл проведения школьных студентов, он в том, чтобы донести одну основную мысль, которую ты хочешь сказать с точки зрения своего света. И популяризация науки в идеальном варианте, когда через свое пропущенное вами исследование вы рассказываете, как прекрасна наука, которой вы занимаетесь. Поэтому, когда вы в следующий раз будете делать доклад, не важно, какой будет формат. Вот если это научная конференция, да, вы там термины, если это научно-популярный доклад, то я вообще ко всем аудиториям обращаюсь, я очень рекомендую больше смотреть таких конференций, каких-то докладов, которые сделаны людьми реально популяризации науки, и стремиться, даже если у вас отработаны доклады 50 раз уже озвучены на всевозможных конференциях, отрепетировав кого-то второй, все равно вы должны понимать, что если вам этот доклад лично не интересен, значит, не будет интересно в такой момент. То есть вы должны понять, что вы его слушаете, вам интересно, или вы начнете сами себе задавать вопросы. Ну, еще раз говорю, почему я высказываюсь, только для того, чтобы вы поняли, что вот эти 15 минут, которые на сцене, это минуты вашего времени. Как вы распределите полностью формат или даже более слишком коротких фрагментов, он не совсем точно. Можно выступать на дворе, но дать слово намного более эффективно. И будет понятно, что роль докладчика это не ученическая, а устав, так скажем, эксперт конкретно. То есть свое плюс свободу. Спасибо большое за то, что вы появились. Это форум. Надеюсь, что мы встречаемся. Я хочу поблагодарить еще раз девочек, пожелать им удачи. Еще раз спасибо за участие. Следующий доклад, который я хочу представить, он является завершающим нашей конференции, но последним он стоит совсем не по значимости, так вышло, что вот детский технопарк Кванториум уже вот который год поддерживает фестиваль науки и представляет очень яркие и интересные доклады. И вот чтобы поставить такую яркую точку в сегодняшнем мероприятии, мы бы хотели представить доклад Губарева Андрея Сергеевича, наставника IT-квантума детского технопарка Кванториум 15. Доклад называется «Технологии виртуальной и дополненной реальности». Пожалуйста. Спасибо. Так. Доклад из вчерашнего. Совсем вчерашний. У меня редактирование. Пять.
Так, я надеюсь, презентацию будет видно. Я так понимаю, здесь у нас организаторский стол, правильно? Так, и здесь участники оставшиеся. Также я хочу поприветствовать тех, кто остается на трансляции, если они все еще там. Вот. И, собственно, начать тему своего доклада, если можно так выразиться, это виртуальная, дополненная и смешанная реальность. Кто-нибудь вообще слышал о подобных терминах, пользовался? Вот, да, я думаю, найдутся такие люди. Вот. И вообще, как сказал Артур Кларк, это любая достаточно развитая технология неотличима от магии. Раньше, допустим, в Средневековье людей сжигали за то, что они просто красивые, хотя люди просто находили для себя способы, как ухаживать за своими волосами, как ухаживать за своей кожей. Кто-то считал это магией. Сейчас это не так. И что касается технологий виртуальной реальности, многие сейчас, слыша о терминах виртуальной, дополненной и смешанной реальности, думают об играх, конечно же. Они думают о том, что это игры какие-то и только развлечения. Однако это не совсем так. Вот. Виртуальная реальность вообще сама по себе – это искусственный мир, созданный средствами компьютерного моделирования. Как упоминал Сослан Казбекович, это может быть как 3D-моделирование при помощи каких-то специальных компьютерных средств, так и при помощи каких-то 3D-сканеров и устройств, которые позволяют оцифровать какие-то объекты и потом с ними взаимодействовать. Как это может быть полезно? В виртуальной реальности вы не можете сломать какой-то объект окончательно, чтобы он вот разрушился и все. С ним невозможно дальше взаимодействовать. Вы всегда можете сделать откат. То же самое, как и при написании какого-то, я не знаю, доклада или реферата. Вы сделали ошибку, нажали Ctrl-Z, шагнули назад, снова взаимодействуете, по новой пытаетесь. Виртуальная реальность позволяет и также обучаться при помощи такого способа. На самом деле, первая система виртуальной реальности, если я не ошибаюсь, была разработана в 1961 году. Выглядит она подобным образом. Вот, представляет собой целую, так скажем, коробку, в которую человек помещает свою голову и, вращая ее, может осматриваться пока что на 180 градусов. Говоря пока что для 1961 года. Вот, и он также слышит звуки, которые издает этот самый автомат. Вот, это такая небольшая зарисовка также из советских мультиков. Вот, что представляют собой системы виртуальной реальности на сегодняшний день? Они позволяют не только, сидя у себя в комнате на кресле, надевать шлем и, осматриваясь вокруг себя, развлекаться, общаться с другими людьми и что-то изучать, но также симулировать какие-то, я не знаю, возможно, курсы полетов на парашюте, на парапланах, на каких-то еще других технических устройствах, лицензия которых получается достаточно долгим путем. И у многих людей существует страх полетов на таких, скажем так, агрегатах, и системы виртуальной реальности позволяют людям немного этот страх купировать. Вот. Есть также технология панорамного видео, это также является технологией виртуальной и дополненной реальности. То есть, используя панорамное видео, вы можете как осматривать вокруг себя при помощи планшета или телефона, так и использовать специальные шлемы, которые могут быть также напечатаны на 3D-принтере, как уже упоминал Сослан Казбекович, так и приобретать вот такие вот пластиковые аналоги, которые стоят не дороже 300 рублей, хотя, честно говоря, можно собрать и из картона, чем, собственно, занимаются дети как в нашем технопарке, так и в других технопарках по стране. Для этого достаточно просто небольшого куска картона, пара линз, чертеж, который есть в свободном доступе в интернете, собрали, вставили телефон, используем. Вот. Дальше у нас идут технологии виртуальной реальности, то есть
это те самые шлемы, которые сейчас используются активно, но при этом продолжают развиваться, дополняться какими-то технологиями, облегчаться и уменьшаться в размерах. То есть, если раньше это был огромный целый автомат, то сейчас вы можете просто взять шлем, надеть его на голову, но при этом все равно остаются какие-то неудобства. Это, во-первых, контроллеры в ваших руках, то есть вы не можете пошевелить руками, схватить что-то и почувствовать тактильно. Хотя эти технологии уже тоже потихоньку вносятся. То же самое касается и шлемов виртуальной реальности. Сейчас они с проводами в основе своей, но уже развиваются такие технологии, которые позволяют при помощи беспроводных датчиков позиционировать себя в виртуальной реальности. Как я уже сказал, виртуальная реальность позволяет симулировать какие-то ситуации, в которых человек может себя повести как-то не так и позволит это человеку привыкнуть. Допустим, те же высотники. Если человек идет работать на какую-то высоту, но при этом у него есть страх высоты, он может попробовать себя в виртуальной реальности, походить по, допустим, краю здания какого-то смоделированного над городом. Так уж устроен человеческий организм, что даже в шлеме виртуальной реальности он воспринимает высоту, хотя вот вы стоите, и вы не можете шагнуть в эту пустоту, и ничего с вами не произойдет. Вот. Есть еще такие интересные технологии, как VR-Cave. Я их называю вообще пещера, но это среда виртуальной реальности. То есть там вам не нужно надевать какие-то шлемы, не обязательно использовать какие-то сенсоры. Комната сама вас как посторонний объект позиционирует и видит, как вы взаимодействуете с объектами, которые уже были в нее помещены. То есть это могут быть какие-то медицинские лаборатории, какие-то химические или физические лаборатории, это могут быть музеи, тактильные музеи, в которых вы можете взять экспонат, повертеть его, посмотреть и потрогать. Также это могут быть какие-то промышленные объекты, то есть это могут быть какие-то заводы, на которые не пускают неквалифицированный персонал. Из страха того, что они что-то могут испортить, где-то могут наступить не туда и, не дай бог, убить себя. Однако, такие системы позволяют не только осмотреть этот завод, но и, скажем так, залезть в него изнутри. То есть попытаться снять какую-то крышку, посмотреть, что там внутри, если настолько проработана система. Вот. Также виртуальная реальность используется в голографических моделях. Очень активно сейчас в развитых странах используется как раз-таки вот это самое голографическое моделирование в архитектуре. То есть архитекторы уже не сидят над чертежами постоянно и что-то для себя вырисовывают. Они могут попробовать взять в виртуальной реальности, воссоздать тот макет здания, который у них уже есть. То есть посмотреть, как это будет выглядеть со стороны, как-то повертеть его, посмотреть с разных ракурсов, все ли у них хорошо получилось и красиво ли будет выглядеть постройка в конечном итоге. Это могут быть также какие-то биотехнологии, которые были уже затронуты спикерами до меня. Вот это могут быть как какие-то симуляции, так и простые AR-приложения. То есть у вас есть просто иконочка, допустим, лягушки, и есть элементарно написанное приложение без использования даже какого-то сложного программирования. Там просто есть определенные связи. Как с этим работать, можно также найти в свободном доступе в интернете. Вот, возвращаясь к иконочке лягушки, вы на нее наводите просто свою камеру, и моделька этой самой лягушки появляется у вас на экране. Вы можете посмотреть, повертеть ее при помощи своего пальца. Вы можете листнуть на другие модели, возможно, это будет уже какая-то мышечная структура, либо костная структура этого животного или какого-то организма, возможно, человека или какого-то другого существа. Вот. И, как я уже говорил, это может также использоваться в инженерии. Опять же, небольшая зарисовка про развитие системы, про провода, которые постоянно мешаются. И дальше у нас идет дополненная реальность. Дополненная реальность у нас идет со слайдом. На ней вы можете видеть актера фильма «Терминатор». То есть системы дополненной реальности существовали еще тогда, когда снимался этот фильм. Люди уже заранее подразумевали, как компьютер может видеть, и при этом, возможно, либо сами того не зная, либо зная уже наперед,
что их персонаж будет использовать как раз-таки технологию дополненной реальности. То есть это когда машина или человек что-то видит, и у него что-то перед глазами появляется. Google Glass очки. Слышали про такую разработку? Неужели? Вот. Если я не ошибаюсь, они еще в 2015 году были разработаны. Вот, возможно, раньше. Да, это просто специализированные очки, у которых есть небольшой монитор. Вот, если я не ошибаюсь, он из специального стекла какого-то тоже собран. Вот, и он позволяет накладывать на картинку реального мира еще дополнительную информацию. То есть, если вы идете, вы можете видеть у себя вот этот, как словно в углу экрана, ну, в углу своего взгляда, там, допустим, часы, данные о погоде, о геолокации и прочее, прочее. Вот это является как раз-таки технологией дополненной реальности. Вот. Если обратиться к точному определению, то это технология интерактивной компьютерной визуализации, которая дополняет изображение реального мира виртуальными элементами и дает возможность с ними взаимодействовать. Оптический трекинг – это, собственно, то, что я говорил по поводу этой самой вот лягушки. Есть у вас какой-то трекер, вы наводите на него камеру, система считывает эту самую картинку и выводит какое-то изображение. В качестве оптического трекинга может выступать не только QR-код, штрих-код или какое-то изображение. Это может быть, я не знаю, дневник, то есть сама книжка. Это может быть планшет, может быть какой-то определенный герой из киновселенной Marvel. То есть вообще не важно. Также сейчас системы уже становятся более интеллектуальными, и они способны распознавать различные фигуры. Это могут быть какие-то чашки, какие-то стаканчики, какие-то мячики. То есть вы можете сделать так, чтобы на какой-то предмет в помещении что-то было запрограммировано. То есть если для детей делать какой-то интересный образовательный, я не знаю, квест, допустим, вы можете сказать, что на каких-то предметах в этой комнате запрограммирована какая-то задача. Дети начинают ходить с камерой, соответственно, наводить свою камеру на мышку, на флешку, на шлем, не знаю, на ручку. И в зависимости от того, к чему, какой оптический трекер у вас заложен в вашей программе, уже ребенку будет выводиться какая-то информация. И ему, да. Да. Нет, программа, эта технология уже есть, она внутри. Да, да. Все в порядке. Если есть какие-то вопросы, не стесняйтесь их задавать, я отвечу. Вот, на самом деле все вот эти технологии оптического трекинга, они уже вшиты во все среды разработки, и их писать по новой не обязательно. То есть, если я сейчас говорю о том, что есть трекинг объектов определенной формы, уже даже есть технологии создания произвольных объектов. То есть, опять же, тот же самый 3D-сканер, о котором упоминал Суслан Казбекович, это и есть вот как раз-таки технология создания этих моделей. Вот, плавно переходим к смешанной реальности или mixed reality. Я думаю, все видели фильм «Железный человек», когда он взаимодействовал в своей мастерской с различными, там, я не знаю, какие-то файлы в мусорную корзину кидал, как баскетбольный мяч, свои костюмы просто при помощи движения рук моделировал. Это и есть как раз-таки смешанная реальность. Но при помощи нее по-прежнему, как вы можете видеть на изображениях, используются какие-то электронные устройства, которые позволяют, собственно, видеть эту реальность и как-то с ней взаимодействовать. Это могут быть как, опять же, моделирование каких-то игровых миров, так и планирование какой-то архитектуры. Чем различается виртуальная и дополненная реальность, вы можете видеть на следующей картинке. То есть виртуальная реальность – это когда вы полностью закрываете свой обзор реального мира виртуально. То есть вы можете оборачиваться, вы можете посмотреть наверх, на потолок в реальном мире, а надев шлем вы будете, смотря вверх, видеть небо. Будете видеть солнце, возможно, птиц, которые там запрограммированы летать над вами. Дополненная реальность – это наложение картинки поверх.
того, что вы видите в реальном мире. То есть вы можете видеть, что есть стол, есть там книжный шкаф, есть стенка, но их перекрывает уточка с собой. А смешанная реальность, она как раз-таки, что следует из определения, смешивает, совмещает в себе достоинства и, скажем так, немного даже, хотя нет, недостатков нет, виртуальной и дополненной реальности. То есть, если у вас есть какой-то объект, который использует смешанную реальность, и он у вас имеет свойство перемещаться, то он от вас может убежать куда-то за стол, и вы его там уже не увидите, даже будучи в шлеме. И чтобы его увидеть, вам необходимо обойти этот стол, чтобы увидеть, где прячется объект. Оборудование, которое использует все эти технологии, достаточно обширное и сейчас доступно всем людям, ну, большинству людей, которые знакомы вот с такой даже штукой, как смартфон старого образца. По техническим характеристикам там не нужно особо тяжелое железо, чтобы со всем этим работать. Плюс ко всему, я думаю, компании всегда будут готовы предоставлять какие-то технические устройства, которые позволят вам с этим работать. Главное просто иметь желание с этим разобраться. И честно вам скажу, 2 года назад я еще даже не подозревал, насколько это все просто. Как уже было озвучено, некоторые просто боятся пробовать использовать новые технологии в страхе, что они все сломают, что-то не получится, на них, я не знаю, штраф навесят, либо еще что-то. Не бойтесь использовать, всегда старайтесь привносить какие-то новые технологии в свои разработки. Это поможет вам получить более точные и более красивые результаты, скажем так. Вот. О сферах применения я также уже говорил, но также сюда входит и культура. Как было также Эйваром Евдокимовичем, если я не ошибаюсь, озвучено, вот, это может использоваться в диалоге, это может использоваться в истории, опять те же музеи, если брать. Да, как раз-таки вот если дальше переходить, уже идет речь об образовании, на что хочу обратить внимание студентов медицинской академии. Вот. Они также могут обучаться, используя эти технологии. То есть, я думаю, видели игру, где проводится, скажем так, операция, нужно какую-то задачу выполнить над пациентом. То есть, даже на этом вы как-то можете набить себе немного руку. Я понимаю, что это нереальные условия, всегда человеческий организм, каждый человеческий организм отличается от другого. Но, тем не менее, это может помочь перебороть какой-то вот внутренний страх взаимодействия с организмом человека, тогда это уже ваша работа. Вот. В современной медицине сейчас как раз-таки используются все эти технологии, и они позволяют видеть, где находятся какие органы у человека, когда он прошел, допустим, сканы МРТ и все прочие. То есть все эти данные собираются в один файл конкретного пациента, и при помощи вот этой как раз-таки системы дополненной реальности вы можете посмотреть, что в итоге система выявила, в каком месте у него какое, скажем так, что-то не так. Да, отклонение, спасибо. Совершенно верно. Так, архитектура, моделирование транспорта и его настройка, конечно же. Так, ну и на этом, пожалуй, у меня все. Коротенький доклад, но вот, если есть вопросы, пожалуйста.
вопрос такой, чисто профессиональный. Им нужно обладать образованием, чтобы заниматься подпольной деятельностью. И вообще, как ты сам Нет, каким-то высшим образованием обладать не обязательно. Единственным важным для меня критерием, я думаю, является просто общение с компьютером на «ты». То есть, если ты умеешь держать в руках мышку и ты можешь каким-то инструкциям следовать, то этого уже более чем достаточно. Что касается разработки таких приложений, это занимает не больше 40 минут среднестатистического урока для того, чтобы зарегистрироваться на этой системе, посмотреть на алгоритм создания этого всего и, собственно, пройти по этому алгоритму, создав уже какой-то конечный результат. Учебный материал, но в силу полноценности, в силу того, что он достаточно сложный, скажем, там, есть математика, чем больше ты дополнишь математику, тем больше, да? Есть задача, дополнить реальность, я должна делать уже. Что вы делали со мной, на своих программах. При том, что я на своих 40 минутах я бы ученикам объяснил, что такое как раз и оптический трекинг, как это работает, и если перед ними стоит задача, собственно, оцифровать все вот эти вот материалы, то да, прежде всего им нужно будет найти как раз-таки вот визуализацию всего того, что вы хотите передать текстом. То есть каким-то людям проще увидеть какую-то визуализацию, нежели читать. Это совершенно понятно. Вот. И ученики, прежде всего, должны найти более понятную визуализацию всего этого. Как только она у них будет, привязать это все при помощи оптического трекинга к тексту займет не больше 20 минут. Спасибо. Но я тоже открыто сотрудничество. Реально, я хочу улучшить именно вот эту дополненную реальность. Так что если вы готовы, то получится. Мы готовы. Давайте обменяемся контактами, и как активную задачу я это выставлю у себя. Хорошо. Спасибо большое. Пожалуйста, спасибо. Спасибо, Андрей Сергеевич, за доклад. Яркий, интересный и очень современный. На этом наша конференция подошла к концу. Если, может быть, у кого-то есть желание сказать пару слов, то я уступлю микрофон. Вот, если нет, то я, пожалуй, завершаю наше мероприятие сегодняшнее. Я благодарю всех, кто сегодня находится в живой аудитории. Я благодарю всех, кто находится на онлайн-подключении. Сегодняшний день работы фестиваля науки во Владикавказе подошел к концу. Прошел он, мне кажется, ярко, интересно и очень познавательно. Записи будут выложены на канале YouTube Владикавказского научного центра, будут доступны всем тем, у кого не было возможности просмотреть и подключиться в текущем времени, в онлайн-формате.
Я желаю всем вам в первую очередь здоровья, сейчас это невероятно актуально, крепкого здоровья, возможностей, потому что нынешние обстоятельства открыли помимо каких-то ограничений еще и возможности, в том числе онлайн-присутствие на многих интересных мероприятиях. Поэтому удачи, успехов. Фестиваль науки будет работать еще завтра, послезавтра. В программке мероприятий, размещенной также на главной страничке Владикавказского научного центра, приведены все мероприятия, которые будут проводиться и сегодня после завершения, даже уже параллельно проводятся, многие из них онлайн, даже большинство. Так что если есть желание посетить мероприятие в онлайн-формате, то можно ознакомиться и, соответственно, пройти по ссылке и поприсутствовать. На этом завершаем. Всем спасибо и всем здоровья. Конференцию, да, конференция. Тогда я приглашу вас к микрофону. К микрофону приглашу вас. Значит, я хочу сказать, что вообще про конференцию, про популярную науку. Вот формат, который мы выбрали, доктор наук, кандидат наук, можно назвать стажер-исследователь, молодой ученый, он определен тем, что каждая категория из озвученных фактически смотрит на то, как другая категория докладывается, и вот доктор наук точно что-нибудь узнает у молодого ученого или студента, и наоборот тоже. Поэтому этот формат вы можете применять и в своих организациях, имеется в виду на своих мероприятиях, когда вы проводите какие-то конференции, вот тоже использовать, допустим, в этих конференциях такую последовательность, чтобы представлены были все. Вот это вот один момент. Второй момент такой. Конечно, мы, как представители научного сообщества, именно вот как организация Российской академии наук, Владикавказский научный центр, занимаемся в основном только наукой. То есть если вузовская наука – это, можно сказать, дополненная реальность к образовательному процессу, так это назовем, то в научной организации наука – это основное дело, потому что результатами ученого являются его публикации в престижных журналах, рейтинговых и так далее, причем зарубежных, цитируемых там в различных базах данных, Web of Science, Scopus, еще там различные есть системы. И вот я просто хочу вас, может быть, немножечко настроить на то, что все результаты ваших дел, которые вы производите с научной точки зрения и с внедренческой точки зрения, необходимо публиковать. Либо патенты получать, чтобы это ваше авторское право было за вами, и чтобы это реально был вклад в науку, а она сейчас открыта, либо публиковать статьи. И именно этот результат научной деятельности идет в зачет вообще всему научному сообществу. Потому что вот даже этот формат говорит о том, что мы можем не находиться в данном месте в данное время, да, для того, чтобы посмотреть какую-то лекцию. Но я могу в любой момент зайти, скажем, на YouTube-канал и в удобное время просмотреть то, что здесь происходило сегодня. То же самое с наукой. Сейчас ЮНЕСКО работает над документом по концепции открытой науки. Это совершенно новый документ, он будет представлен в Женеве в ноябре 2021 года. Сейчас идет общественное обсуждение в научном сообществе этого документа, пока проекта документа. И там ставятся ключевые задачи, это задачи как раз связанные с открытием всех источников знаний и плюсами или минусами этого открытия. То есть научное сообщество хочет поставить некие, с одной стороны, барьеры для того, чтобы информация научная была корректна и правильно воспринималась и пользовалась. А с другой стороны,
открыть все ресурсы научные, все научные журналы, в которых рассказано о новейших достижениях, имеется в виду зарубежные журналы. Да, мы все ориентированы на мировую науку. Для того, чтобы любой человек мог зайти, например, на определенный сайт и получить ту информацию, имеется в виду издательств, не оплачивая ничего, речь об этом идет, который доступ имеют конкретное издательство научное, для того, чтобы продвинуть свой результат на более высокий уровень. То есть нет провинциальной науки. Ее вообще на самом деле никогда не было, но вот все равно то, что мы живем все-таки не на передовой, так скажем, не в Москве, не в крупных центрах, которые практически число докторов наук, число академиков зашкаливает, да, и все в этой научной концентрированной мысли, крутясь, естественно, рождают новые результаты практически мгновенно, и это уходит. У нас такой возможности нет. Но вот эта возможность читать результаты этих людей в открытом доступе мгновенно, в нужный момент, это, конечно, для науки очень важно. То есть, чтобы она, благодаря некоторым крупным корпорациям, издательским, не превращалась просто в некий закрытый клуб. То есть наука должна быть открыта. И она, в принципе, открывается настолько, насколько в нее входит. Поэтому все мероприятия, которые будут, мы будем просить организаторов площадок собственных, чтобы они в записи были в доступе. И как только мы сможем поломать этот барьер и перестать бояться аудиторию, интернет-аудиторию, а вдруг я что-то там не так сказал, а вдруг не так воспримут, а куда это выйдет. То есть нас интернет и соцсети практически уже немножко изменили в этом плане. Вот теперь нужно меняться еще с точки зрения своего вклада в описание тех результатов, которые ты сам делаешь. То есть размножаться должно это знание. И возможно, что такая форма работы, может быть, будет способствовать тому, что мы снимем барьеры. И действительно, по нажатию клавиши наше географическое расстояние там превратится в ноль. Так что успеха, ждем вас на всех наших мероприятиях. У нас в Владикавказском научном центре готовится новый проект, фактически, который будет развивать эту идею конференции «Популярная наука». И я думаю, что мы будем рады вас видеть на наших этих интересных мероприятиях, о чем скажем чуть позже. Спасибо вам большое всем. Всем хорошего дня, хороших дней фактически науки, можно сказать. И я очень рекомендую в воскресенье, мы вынуждены как организаторы просто это делать всегда обязательно, а вам просто рекомендую посетить наши замечательные музеи. Это просто все-таки и библиотеки, и нацбиблиотека, и нацмузей. И все музеи, которые у нас в городе есть, они на самом деле уникальны. И еще уникальны работники, которые в них работают. То есть, попадая в эту атмосферу, ты понимаешь, что, оказывается, мир, в общем-то, не изменился. Он такой, как и 50 лет назад. Просто чуть-чуть антураж поменялся, и все. Большое всем спасибо. Хорошего дня.